Всем привет! Случилось нежданно-негаданное. Это стримчик по чтению лора. Я телепортировался в Сумеру, думал, найду какую-нибудь библиотеку, что-нибудь, где можно сделать превьюшку с книжками. Но, как вы видите, превьюшка пока что старая для зрителей стрима. Потому что я телепортировался в Сумеру, и тут же Пайман сказала: Казухини, спасибо за подарочек. Пайман сказала, что... Ох, Пайман так много спала, почему же чувствует себя такой усталой? Я ничего не мог с этим поделать. Казухини, прекрати, я тебя забаню. Так, короче, я понял. Иди на ютубчик. Казухини, спасибо тебе большое, добро пожаловать на ютуб или твич. Где? Ты же знаешь правила. Как? Я не выключил подарки, потому что я опять забыл. Наталья, здрасте, доброе утречко. Как тебя забанить? Ба-ба-ба-ба-ба. Вот. Лэри Луна, здравствуйте. Желточек, здравствуйте. Хотел... кстати... Да, у тебя завтра праздник, но... Это же... Ты же знаешь правила. Зачем ты нам праздники портишь? Спасибо большое за подарочки. Добро пожаловать на ютубчик перманентно. Выгнали насильно, да? Привет всем, привет всем. Так вот, сейчас я скажу маленькую вещь. Так, вот это я уберу. Вот так вот. Вот. Еще раз повторяю для тех, кто только-только присоединился. Я хотел сделать превьюшку в Сумеру, но я зашел в игру, телепортировался в Сумеру, и тут же Пайман все это дело прервала. Поэтому, чтобы у нас сюжет был неразрывный, чтобы мы понимали, что происходит, и это осталось в записи, я решил это оставить, и превьюшку поменяем потом. Анзай, привет, сам решился на такое, ничего страшного. Какой-то акт мазохизма случился. Ну ничего, пойдем к Дунерзаде. Это еще один день, наш повторяющийся, где мы должны выяснить вообще, что с нами происходит, почему какая-то беда. К Дунерзаде мы не пойдем. Мы пойдем обратно в Манштадт, раз уж мы не смогли сделать превьюшку, и мы сделаем его в самом конце. Мы пойдем в Манштадт, выполним быстренько дейлик. О, Айлин. Напомню, Айлин, насколько я помню, это та девочка, которая хочет стать из региона прохождения сюжетного события и повлиять на выполнение текущего задания. Подождите. Ничего же страшного не случится? Пимечка, привет, спасибо. День сурка, да. Всех бессонных гусей, иди спи, алло. Ничего не случится. Ой, Пимку сейчас тоже забаним, получается. Пимечка, спасибо, но, пожалуйста, не надо. Я забыл выключить донаты. Квест заново начнется, а так не... все, тогда окей. Тогда без проблем. Просто мало ли чего. Пойдемте быстренько сходим. Я ачивки делаю. Прекрати никаких ачивок. Так, мы идем вот сюда. Айлин. Я не успел нажать пробел. Чевори, прости, пожалуйста, я не успел нажать пробел, но бывает. Куда посмотреть? Как тебя отхилить? Вот. Прости, пожалуйста. В смысле не первая? Но Казухини уже в бан отлетел. Женщина в смятку. Отстаньте. Ох, какая головная боль. Что же мне с этим делать? Что ты делаешь? Готовлюсь к отборочным соревнованиям. Спасибо. Блин, может мне перезапустить трансляцию в ТикТоке? Давайте, мне все равно не сильно жалко. Господа и дамы, я вижу здесь новеньких лиц, поэтому либо перейдите на ютубчик Тенра, либо перезайдите буквально через минутку, через две, потому что мне нужно выключить донаты, а то меня будут булить. Все. Сейчас я быстренько ТикТок перезапущу, быстренько. А то люди меня не слушаются, делают глупости. Перманентно нельзя выключить донаты. Их нужно каждый раз выключать донаты, а я к этому не привык.
Куда нажать? Куда нажать? Вот сюда. Вот. Мы нажимаем вот сюда. Я сказал, ой, люблю ТикТок. Выключаем нафиг подарки. Что мы еще выключаем? Может, комментарии выключить? Hello, monetization tip, translation, comments, show, Все. Короче, выключил подарки и запускаю на ТикТоке трансляцию снова. Но уже без подарков. Акулка, здравствуйте. Виктория, здравствуйте. Кирару, здравствуйте. Пришли на читальный стрим. Все, ТикТок работает. Кому удобно ТикТок, возвращайтесь. Готовлюсь к отборочным соревнованиям World of Avonius. Ох, мне никогда не стать такой же сильной, как Джин. Нужно больше уделять внимание технике, а не силе. Например, я хочу срубить все эти деревянные чучела одним ударом. Если у тебя найдется минутка, подскажи, как это сделать, а? Давай попробуем вместе, надо подумать. Конечно, не спеши, эти чучела никуда не денутся. Да и я тоже никуда не денусь. Может быть, начать с этой стороны, а потом в ту сторону кинуть бомбу? Да, шучу. Даже не знаю, где мы возьмем бомбу. Нам нужна Кли. Как же сломать все эти тренировочные куклы? Вот эти? Подожди. А кем бы мне их сломать? Нужно одновременно это сделать? Ва-ва-ва. Давайте сразу переформируем отряд. Так, Ланьянь я брал для сбора бабочек. Сейчас мы можем кого взять? Эмбер? Ультой деда. У меня нет ульты. Кстати, забыл сказать. Я включил саморизацию каждые 30 сообщений. Я думал, что вы 30 сообщений даже не наберете, но вы уже набрали 20. Просто чтобы это давало мне передышку и немножко похихикаем. Я улучшил суммаризацию, теперь искусственный интеллект понимает, кто он, понимает, кто я и вообще, что происходит. На Хидаешка не сработает? Кстати, да. Это будет хорошая идея. Давайте попробуем. На Хидой не работает. Беда. Ей деда с этим справится? В смысле, у них 1 хп? У них 1... Ого, вот так это делается, я под впечатлением. Ты никогда в жизни это не сделаешь, алло, у тебя ешки деда нету. Ой, блин. Получилось. Я бы в жизни не догадалась использовать деда. Найди себе деда, который будет кидать палки в противников. Спасибо, теперь я сама попробую. Серьезно. Она что-то не понимает, мне кажется. Мне кажется, она что-то не понимает. Ладно, давайте сделаем так. Раз уж мы не можем вернуться нормально в Сумеру, у нас опять сейчас будет квест, вот эти все дела. Мы пойдем вот сюда. О, моя любимая, здрасте. Палка деда ее нужна ей. Ну, Орлин было бы намного лучше с дедом, с его палкой. Пусть ищет себе деда. Давай тут поздороваюсь. Hello, кудяшечка. Привет, пап. Никаких пап. У тебя родители — это Саня со своей женой. Я тут ни при чем. Мы сядем вот сюда и будем читать лор. Вот. Не-не, стол пустой. А есть с пиццей? Вот. Это не пицца, но уже лучше. Вот. Здесь мы сейчас начнем читать лор. А почему суммаризации, кстати, нету? Я, походу, поломал что-то. Ну, значит, не судьба он даже с суммаризацией. Хотя, хотел я ее, ну ладно. Эндрюс говорил почитать какую-то определенную книгу, где 100-500 глав. Я не помню, какая, но я думаю, если я увижу, то я вспомню чей-то дневник. Коллекция Бьяку-Якоку. Это из этого. Господи, в Инадзуме.
Принцесса Кабан. Одинокий, новая коллекция не то, не то. А где? Маленькая ведьма. А ты уверен? Коллекция как раз. В смысле? Вот эта коллекция Бяку Якоку? Нет, здесь же мало томов, нет. Эндрюс про что-то другое говорил. Что мы что-то получили, что надо было срочно прочитать. Я еще возмутился, там было 1 миллион томов. Легенда... Серьезно? Коллекция, вы уверены? Вот, может быть, вот это? Хотя нет. Эндрюс пропал. Ладно, сам виноват. Просто он больше всех просил это почитать. Прям на каждом стриме мне об этом говорил. А, вот. «До солнца и луны», коллекция Бяку Якоку, том 2. Подожди, а почему я тогда возмущался? Том 2. 3, 4, 5. Оно законченное, все окей. Маленькая ведьма тоже прикольная. Но мы в любом случае прочитаем. Давайте там начнем с первого тома коллекции Бяку Якоку. Давайте я вам поменяю лейаут, чтобы вам было удобно. Где? Вот так вот сделаем. В ТикТоке я тоже поменяю лейаут вот так. Чтобы вам было видно и понятно. Вот. Обожаю эту игру. Я тоже. Мы с тобой похожи. Потому что ты это не дослушал. Ничего не знаю. Ладно. У меня, правда, есть соблазн быстренько вот так вот сделать. У вас же музыка есть? Все нормально? Очень тихая, правда, но окей. Ты сбросил лайки. Извините, пожалуйста, но по-другому было никак. Я кое-что сейчас проверю. Одну вещичку. А вы пока напишите, как ваши дела. Вот поэтому ты и мой дядя. Понял? Организовалась ТикТок-семья опять. Ладно, я пойду, дела, удачи. Давай пока-пока, Казухини. Готовься к дню рождения. Мы хотим зайти вот сюда. Зайти вот сюда. И сегодня 6 число, мы хотим вот это. А в чем здесь проблемочка? Серьезно? Одну секундочку, буквально, одну минутку. У Тенри столько семей, теперь да не говори. Я кое-что сделаю, давайте... Блин, нет, не могу. Угу. Давайте я вам озвучку пока включу, пока вы это, чтобы вы не грустили. Просто эта штука сейчас относится не только ко мне, а я не проверил. Получается, сам дурак, сам виноват. Джилл Тошек говорит: «Цкоку-цкоку». Цкоку-цкоку. Мистер Перчай говорит: «Привет, Тенра. Помнишь Привет. меня?» Бискит говорит: «Ты не дурак, нет, дядь, не помню. ты хороший». Спасибо. К сожалению, почему-то я тебя не помню. Тебе 1000 лет не было, наверное, да? Ты заходил где-нибудь со времен первого Майнкрафта еще прошлым летом. Я не могу так запомнить. Память не работает. Ограничена размером. Мистер Перчай говорит: «Фермер на сервере Майнкрафта». Ну да, ты со второго Майнкрафта, получается. Я помню, у тебя была большая-большая ферма, и ты кормил весь сервер. Мистер Перчай понял. говорит: «Да». Все, теперь понятно. Я дурак, извините. Все. Вот. Все. Бискит Все сделал. говорит: «Я Выключаю. смеется до слез».
Так, я оставляю, надеюсь, суммаризация будет работать. Привет, Тендра, как дела? Привет, все нормально. Все, давайте переходим, потому что уже много времени потеряли. Кстати, я не вижу время, вот. Уже 9 минут прошло с начала стрима, а мы еще не начали читать. Но мы выполнили дейлик и сделали полезные дела. Итак, коллекция Бьякуякоку, том 1. Бесчисленные творения тайны. Луна и солнце могут принести добро и зло. 3 угла окутаны тьмой. Что-то я сегодня это плыву уже с самого начала. 5 мудрецов окружены пустотой. Баба. У Вселенной нет ни начала, ни конца. И суша в этом подобна ей. Но для нас это теперь не имеет значения, потому что наша Земля больше не имеет ничего общего с этой бесконечностью. Так говорил одинокий мудрец Абераку. Абераку, где-то я это слышал. Не помню. Это кажется, в Энкономии было Абераку. Точно, это же тот создатель. Все, я вспомнил. Первому сыну солнца. Сын солнца давно намеревался наказать Абераку, вызвав мудреца к трону, он лишь еще больше усложнил ему жизнь перед окончательным пленением. Согласно легенде, Абераку получил свою мудрость от великого бога Токио. И благодаря этому смог привнести свет в Энкономию, которая до сих пор никогда не видела солнца. Но сын солнца стал завидовать его талантам и заключил его во тьму. И все же дети солнца никогда не задумывались о том, что если бы Абераку не создал эту подземную звезду, то не было бы их самих. Естественно, земли и небо едино. Что? Естество земли и неба едино, как курица и яйцо, имеет одно начало, словно драконы и змеи. Не успел мудрец Абераку произнести ни слова, как его схватили и затаившиеся войны. В то время Энкономия только получила небольшую передышку с появлением солнца. Драконы глубин полюбили тьму и избегали света, и поэтому больше не могли действовать безнаказанно. Дни, когда драконы глубин свирепствовали и отнимали человеческие жизни, наконец-то подошли к концу, ибо у народа Энкономии появилась возможность бороться с ними. И все же случилось так, что недостатки человеческой природы подняли свои уродливые головы еще до того, как удалось подавить внешние угрозы. Люди выбрали сына солнца, короновали его и стали поклоняться ему. И все же он правил жесткой рукой, облагая народ непосильными налогами и притесняя добрых людей. Через бесчисленные годы маленький мальчик из Энкономии поспорил с друзьями, что сможет в одиночку выскользнуть за пределы 3 углов и, избегая следов драконов глубин, отыскать драконий цветок, но вместо этого он обнаружил в пещере огромного змея, которого никогда прежде не видел. Почему-то, глядя на титаническую фигуру змея, ребенок не испытывал страха, а скорее ощущал некое родство. Нечестивый змей, пусть мои слуги и бесчисленны, ни один смертный теперь не живет в моей тени. То, что я попал в этот мир и что мы встретились, возможно, это судьба. Ты не принадлежишь к моему народу, но тем не менее ты человек. Ты не принадлежишь к моему народу, но тем не менее ты человек. Как будто немножко неправильно. Выскажи свое желание, и я его услышу. Не мог ли ты стать нашим богом? Так, человек и змей выступили против королевской власти сына солнца и жестокости драконов глубин. И так началось спасительные изменения. Том 2. Мы хотим записать историю о том, как воля небес обрела форму на земле.
О небесные божества, эти творения — дело ваших рук. Даруйте мне божественную мудрость, чтобы я смог записать все без устали. Под год голубей, несущих ветви, с явлением престола вечности в небесах мир был сотворен заново, и тогда истинный повелитель, изначальный, вышел вперед и сразился с 7 ужасными государями, повелителями драконов старого мира. Изначально создал сияющий... Что? Изначальный создал сияющие тени самого себя, и было их 4. Офанете изначальным. Изначальным, возможно, был Фанет. У него были крылья и короны. Он родился из яйца и был андрогином по своей природе. Но чтобы создать мир, скорлупа яйца должна разбиться. Однако Фанет изначальный использовал яичную скорлупу, чтобы разделить Вселенную и микрокосм мира. Микрокосм? Что такое микрокосм мира? Не совсем понятно. Тенрусик. Всем привет, кто приходит, извините, но я буду смотреть в чате, когда дочитаю одну книгу. Все тома. 40 лет после года несения ветвей. Снег 40 зим похоронил огонь, а зной 40 лет испарил море. 7 государей были побеждены, и 7 народов покорились небесам. Изначальный великий владыка начал сотворение неба и земли ради нас. Ради своих творений, которыми он дорожил больше всего и которыми вскоре суждено было явиться на той земле. 400 лет после года несения ветвей. Были созданы горы и реки, а моря и океаны принесли тех, кто восстал, и тех, кто не преклонил колени. Изначальный и одна из его копий создали птиц небесных, зверей земных и рыб морских. Вместе они создали цветы, траву и деревья, а затем наконец создали людей, наших бесчисленных предков. С этого времени наши предки заключали договор с изначальным и вступили в новую эру. На самом деле это уже вторая история, то есть до этого я помню читал тоже про сотворение Тейвата и всего мира, и там была другая история. Это уже вторая история, где описывается сотворение вообще всего. Год открытия ковчега. У изначального был священный план в отношении людей. Пока они были счастливы, он тоже радовался. Год после открытия ковчега. Люди, возделывавшие землю возделывали землю и собрали первый урожай. Люди начали добычу полезных ископаемых и впервые собрали драгоценную руду. Люди собрались вместе. Были написаны первые стихи. Праздный год. Случился голод, небеса принесли бы пищу и дождь. Случилась бедность, земля дала бы свои богатства. Случилась печаль, небеса ответили бы своими голосами. Единственным табу было поддаться искушению, но путь искушению был закрыт. Год траура. Второй престол возник в небесах, и вновь разгорелась война, как это было при сотворении мира. В этот день небеса рухнули, а земля раскололась на части. Наши предки и земля их погрузились в море. Погрузились в море, я так понимаю, это опечатка. Наступила эра тьмы. Первый год тьмы. Народ 7 владык нашли убежище в морских глубинах, где когда-то правили драконы глубин. Началась война. Наши предки загоняли их в тень при помощи света 1000 фонарей, а драконы глубин пытались, прятаясь в тени, охотясь на людей. В этом месте царила тьма, поэтому повсюду были... Слышь, Тенра, в натуре много народу в хате. Базарят разные темы.
Мистер Перчайк вспоминает, как он фермерил на твоем Майнкрафт-сервере, но аккаунт у него улетел в закат. Айлам праздником всех поздравляет, а Пими говорит, что ты подарки отключил. Народ общается дружно, настроение бодрое, так что все чики-бомбони. Так, всем привет, Петя, да, я выключил подарки, оказывается, можно выключать подарки, поэтому главное теперь не забывать это делать. Мне подарочки дарить нельзя теперь нигде. Туда вас всех. Вот. Суммаризация будет давать передышки. Чатик я потом почитаю. Может быть, я буду слушать только суммаризацию. Суммаризация будет нечастая, каждые 30 сообщений. Вы на чтении сюжета очень мало пишете, поэтому я не думаю, что будет проблема. Молитвы людей превратились в причитание, но изначальный и 3 его сияющие тени не могли их услышать. Притча о солнце. В темной пещере жили люди, которые никогда не видели света. Среди них был мудрец, который однажды видел солнце и рассказал собратьям о жизни под солнцем и о великой силе солнца. Видя, что они не понимают, он зажег факел. Так люди стали поклоняться пламени, считая его солнцем. Одни даже привыкли к жизни в темноте при свете огня. Когда мудрец умер, кто-то единолично завладел пламенем, чтобы его тень разрослась. Притча о лотосе забвения. Лотос, один взгляд на которого развеивает печали. Классно, можно такой? В середине долгого плавания капитан, искавший дорогу домой, наткнулся на группу людей, которые питались этим лотосом, чтобы выжить. Некоторые члены экипажа остались там, другие отвергли искушение. Жизнь — безмятежный океан страданий. Мы лишь ищем дорогу домой. 3-й год тьмы. Единственная, кто никогда не покидала нас, была повелительница времени. Она непрекращающийся ход времени. Она великодушие 1000 рассветов и закатов, становление луны и солнца. Она моменты радости и ярости, тоски и одержимости. Она вспышка бреда. Что? Вспышка бреда, когда все кажется бессмысленным. Мы рассказываем ее Кайрос, или владычица неизменного мира. Мы не смеем произносить ее истинное, тайное имя, поэтому я пишу его здесь только один раз, зеркальным письмом. Торатса, то есть Астрарот. Зеркальным письмом, я правильно понимаю? Он написал Торатса, значит, получается Астарот, окей. Годы слепоты. Добродетельный Абракис явил свою мудрость, как свет, исходящий из его рук. Увидев это чудо, наши предки начали строить Гелиос под руководством Абракса. Это флешбэк получается. Год прозрения или первый год Солнца и Луны. Гелиос, божественная колесница Солнца, был наконец-то завершен. С приходом белой ночи вечная ночь рассеялась. Начались годы Солнца и Луны. Второй год Солнца и Луны. Наши предки искали обратный путь, ведь война на поверхности к тому времени наверняка уже закончилась. Но изначальный Первый престол наложил запрет не позволяя нашим предкам найти путь домой. В таком случае изначально предстояло бы сразиться со вторым пришедшим. Абракс был заключен в тюрьму по приказу Сына Солнца. Напомню, там Сын Солнца это был какой-то мелкий чувак, которого просто посадили на трон и управляли им все повеления. То есть была главенствующая группа, которая просто от лица Сына Солнца там делали всякую дичь, а там просто сидел щегол. Притча, ему там 9 лет или 8 было. Притча о дереве. Королевский садовник и дух дерева из королевского сада были влюблены в друг друга. Но король пожелал починить балки своего шатра и повелел срубить самое духовное дерево. Царь был воплощением первородного, и садовник не смог бросить вызов государей. Единственное, что ему оставалось,
взмолиться священнику. Что? Молиться священнику воплощению великого бога Токуё. Священник жалился над садовником и сказал ему срезать ветви духовного дерева. Садовник так и сделал, а потом срубил само дерево по приказу короля. Тогда священник приказал посадить ветви духовного дерева в землю, но садовник возразил: духовному дереву нужно 500 лет, чтобы вырасти. Священник ответил: мысль будет звучать о вечности. И тогда садовник посадил ветви на заднем дворе. В одно мгновение из тонких веток выросло новое дерево, и его дух был продолжением духа старого дерева. Ведь именно божество мгновений способно взять семена этого мгновения, все понял, и перенести их в прошлое и будущее. 10-й год Солнца и Луны. Абрекса давно уже нет. События до появления Солнца и Луны были записаны достаточно подробно. Если у меня было бы немного смелости рассказать о событиях, как они происходили на самом деле, тогда бы я смог стать секретарем великого бога Токуё. Я слышу звук доспехов за дверью. Должно быть, это последние слова, которые я пишу. Том 3. А можно я попью? Секундочку, я сейчас вернусь. Спасибо, что разрешили. Опять же, всем привет и всех с праздником. Вот. Том 3. Прекрати язык. Рельеф морских глубин нечасто настолько сильно отличается от рельефа поверхности, что рассуждать о нем с точки зрения здравого смысла не представляется возможным. Все наши прежние знания о суше и море были даны нам непосредственно небесами. В этом новом для нас мире мы должны научиться заново, по самым простым методикам. Вы, пришедшие после и читающие эти слова, не принимайте жизнь, которую вы видите за нормальную. Даже если через 100 или 1000 лет люди привыкнут к жизни здесь, внизу. Всегда помните, эти дни без солнца и луны ненормальны. Даже если какой-нибудь мудрец нарисует солнце, обязательно найдутся негодяи, которые завладеют его светом, чтобы отбрасывать на нас длинные тени. Эта книга призвана помочь людям понять мир, в котором они живут, и никогда не забыть о нашем стремлении вернуться к свету. Эта книга постоянно редактировалась на протяжении многих лет. Даже ее название менялось от земли морской бездны до Токуё-коку, а затем превратилось в Бьякуё-коку. Позже, по милости Ватацуми, жители глубин вернутся на поверхность, но похоже, что название «Земля морской бездны» имеет какое-то особое значение, потому как оно не было повсеместно изменено в тексте. О ветре и воде. В Бьякуё-коку нет гор, поэтому и говорить о них бессмысленно. Однако наши священники и мудрецы кое-что обнаружили. Даже в этих глубинах до сих пор сохранилась сила неугасающего ветра и воды. Олицетворением неугасающего ветра является великий бог Токуё, что в переводе означает 1000 ветров или 1000 ветров времени. Вода, с другой стороны, является силой мира вишапов. Мне казалось, они вишапы назывались, а не просто вишапы. Окей. Вишапов, принадлежащего вишапам глубин. Мы разработали определенную область знаний, которая признает взаимосвязь между солнцем, ветром и водой.
Поэтому, прежде чем приступать к любому строительству, необходимо учитывать как влияние воды, так и влияние неугасающего ветра. Границы Бьякуйококу. Границы Бьякуйококу обозначены 3 углами. Это пограничная территория между миром людей и миром вейшапов. В эпоху Бьякуйококу на этих 3 углах были построены башни 3 миров, целью которых была гармонизация 3 миров. Их древние названия были утеряны со временем, и они были переименованы после прихода Ватацуми. Эти башни чрезвычайно важны. Они находятся в местах... Подожди, 3 башни? У меня тут сразу вопрос к людям, которые знают и понимают. 3 башни. У нас была только 1 башня, насколько я помню. В центре Энкономии стоит башня огромная. Здесь пишется о 3 башнях. Есть еще какие-то локации, или они планируются? Что-то я не понял. Да, у нас Курбан-Байрам — это праздник в Казахстане, ну вообще мусульманский праздник. Башни уже разрушены. Ладно. Были утеряны со временем, они были переименованы после прихода Ватацуми. Эти башни чрезвычайно важны, и они находятся в местах, не согласованных ни с ветром, ни с водой. Их цель — стабилизировать тенденции Бьякуйококу и контролировать его ветры и воды. Если эти башни окажутся под угрозой, пострадает вся нация, поэтому они были спрятаны с помощью тайных искусств. Только жрецы и вассалы Ватацуми способны призвать их. Окей. Тесница. В древние времена Тесница была зажата между горным склоном и областью, известной как Круглые земли. Благодаря чему это место и получило свое название. Однако странные тектонические сдвиги в Бьякуйококу привели к тому, что круглые земли обрушились в пропасть, в результате чего Тесница значительно расширилась. Сердце змеи. Это, кстати, вот это регионы, которые в Энкономии есть. Тесница, сердце змеи, снизу, Тесница сверху, насколько я помню, слева. Сердце змеи. С того дня, как наши предки открыли это место, здесь наблюдается странное явление. В определенных местах пространства пересекаются. Со временем наши предки решили воспользоваться этим явлением, чтобы построить алтарь сердца змея. Он использовался для охраны секретов, заключения преступников и поклонения великому воображаемому змею Ураборосу. В древние времена это место называлось Дельфы, страна змей, похожей. С приходом Ватацуми Омиками название в этой земли змей осталось неизменным. Обычно на старинных картинах змеи без чешуи называют Ураборосом, а змеи с кораллами — Урубаши. Дайнич Микоши. Первоначальное название этого места — Гелиус, высокая башня, спроектированная мудрецом Абыраку, обозначавшая землю, элемент между ветром и водой. Согласно пророчеству, это, скорее всего, и было то солнце, которое показывал мудрец и использовал его для освещения беспросветных пещер. Итак, как и предполагалось в пророчествах, позже оно было использовано для того, чтобы отбросить великую тень на народ. Том 4. Начиная с сегодняшнего дня, все эксперименты, касающиеся драконов глубин, будут проводиться под личным руководством Ватацуми Омиками. Все документы, предшествующие году основания календаря Ватацуми, были уничтожены. Классификация архивов в соответствии с альфа, бета, гамма, дельта и эпсилон методом организации на старом языке Ватацуми выйдет из употребления и будут
замена новой классификации земля, вода, огонь, воздух, эфир и пустота. Все цитаты и примечания следует писать в кавычках и в следующем порядке. Том, порядковый номер, название, автор. Автор может быть не указан или может быть написан его внутренний номер и в исследовательской лаборатории. Кроме того, строго запрещено раскрывать древние имена исследователей на язык бякуйококу инкономии или совместные имена, которые известны на Ватацуми, Наруками и Надзуми. Журналы экспериментов не должны использоваться для написания дневников, любовных писем или фантастических романов. Очевидно, что драконы глубин, далее именуемые как вишапы глубин или просто вишапы, способны эволюционировать. Вода 1.0.1, эволюция дракона 1, дракона глубин 1. Мы пробовали понижать температуру в месте обитания молодых жаркостойких вишапов. В результате после взросления они были слабее, и мы подозреваем, что это произошло потому, что их организм не обладал семенем, необходимым для сопротивления такой среде. Однако их потомки имели высокий процент жира в организме, больше спали и обладали элементом крио. Смотрите экспериментальные данные, написанные после основного текста. Аномальные данные, полученные у образца 3, объясняются тем, что мой ассистент пожалел испытуемого из контрольной группы сопротивления голоду и тайно кормил его. Когда мы помещали их потомков в условия жары, они, как и их предки, снова выбирали жаркостойкость. Однако до сих пор ни один из них не развил черты, указывающие на элемент пира. Прикольно. В настоящее время у нас недостаточно данных, чтобы сделать выводы, но мы можем сделать обоснованное предположение, что виашапы глубин обладают способностью свободно пробуждать свое семя перед созреванием. Матери виашапов могут создавать новые семена, чтобы передать их своим потомкам, если те столкнутся с невидимыми доселе сложными условиями обитания. Можно сказать, что еще до встречи с нами, жителями Инкономии, виашапы глубин уже хранили в своих телах настоящий арсенал. Результаты... Результаты тестов на интеллект поражают воображение. Пустота 207. Анализ интеллекта виашапов глубин. После отбора через систему наказаний и поощрений, на самом деле, согласно предыдущим исследованиям, отбор не нужен, так как все виашапы способны прекрасно адаптироваться к окружающей среде. Было обнаружено, что вишапы... Почему виашапы? Почему я читаю виашапы? Вишапы. В 4-м поколении понимают язык на уровне 12-летнего ребенка. Точнее было бы сказать, что у вишапов всегда были свои собственные методы общения, и что здесь они просто демонстрируют свою способность к обучению. Мы считаем, что эти эксперименты должны быть прекращены. В противном случае нас могут обвинить в узости мышления за то, что мы отвергли последнего человека. Ой-ой-ой. Вот так и вот так. Где? В противном случае на нас могут обвинить в узости мышления за то, что мы отвергли последнего человека, который написал фантастический рассказ о людях-вишапах. Пророчество гласит, что дракон-повелитель воды родился в человеческом облике. Мы не должны позволить этому случиться в Инкономии. Предыдущие пересадки были неудачными. Пустота 907, особый указ Ватацуми Амиками 1. Спасибо за подписку. Поскольку вишапы не могут принять кровь Ватацуми Амиками, в их телах происходят различные негативные реакции. Может быть, это потому, что они еще недостаточно сильны. Согласно нашим планам, относительно их эволюционной линии, мы теоретически уже
уже должны были встретить самого сильного вишапа из всех возможных. Тенра говорит: слышь, Тенра, Да это не в Тен. натуре, у нас тут Сам с собой сборище разговаривает. любителей таинственных квестов из Геншина. Мастер, нижнее подчеркивание шляпка, разгоняет тему про 3 башни и секреты в экономии. Но Наталья говорит, что башни в хлам. Пими и Джилтошек что-то вспоминают про плохую память, а Хуху жалуется, что подарки отключены, но все равно поддерживает. Никаких Короче, подарков. Братва тебя любит, даже если подарки не летят. Спасибо, подарки. Ой, спасибо, братва. Спасибо, подарки. Так, секунду. Что-то он меня с собой путает. Name. Что написано? Твое имя? Па-па-па. Стримера зовут Name. Меня зовут... Давай сделаем вот так вот. Тебя зовут AI-name, стример зовут вот так. Может быть, я сейчас научусь просто общаться с искусственным интеллектом, давать ему преднастройки чуть-чуть не очень просто. Он постоянно интерпретирует их по-своему, и это проблема. Вот. Всем привет. Что скажу? Что не скажу? Пими хочет спойлер сказать? Скажу честно. Давайте так. 19 сообщений до суммаризации. Я кое-что исправил. Давайте посмотрим, что он будет теперь и как он говорить. Потому что он как будто бы говорит не совсем правильно. Так. Где я остановился? Пересадку можно считать успешной. Пустота 907, особый указ в Татсуми Амиками 3. Отражение происходит из-за того, что вишапы были существами мира света, а также известные как элементальные существа. И вследствие этого противостояли миру людей, частью которого является Амиками и его фамильяры. Все журналы экспериментов закрыты, ни один эксперимент, проведенный здесь, не привел к смерти ни одного дракона глубин. Все они дожили до конца своих дней. Хвала милостивому и благодетельному Ватацуми Амиками, извините. Том 5. Вопрос 1. Что ходит на 4 ногах утром, на 2 днем и на 3 вечером? Ответ. Вишап, который превратился в человека, чтобы сходить на бал, но затем сломал ногу, и после этого ему пришлось сходить с тростью. Напомню, это отсылка к Сфинксу, который задал вопрос Эдипу, насколько я помню, что ходит на 4 ногах утром, на 2 днем и на 3 вечером. Ответ не скажу. Но это точно не ответ неправильный. Ну, может быть, в их мире он такой забавный. Мудрые люди любят этот ответ больше всего, и почти всегда правильно его понимают дети. Взрослым кажется, что здесь таится ужасный подвох, потому что вишап не может превращаться в человека. Однако, согласно древнему пророчеству, водяной дракон, древний повелитель вишапов, снизойдет непременно в образе человека. Для детей же этот ответ указывает на возможность взаимопонимания. Но делать из вишапов милых существ не лучшая идея. Хотя дети и перестают бояться этих существ, они также теряют и бдительность. Хоть и дети. Драконы глубин эволюционировали и смогли обладать силой других элементов, и, следовательно, утратили свою чистоту. Поэтому владычица морей больше не сможет родиться среди их числа. Вопрос 2. Имея только один род, это существо иногда имеет 4 ноги, иногда 2, а иногда и 3. Хотя оно не может превращаться в других существ, но оно может ходить по земле, плавать в воде и летать в небе. Чем больше ног оно использует, тем слабее становится. Что это за существо? Ответ – человек. Что? В младенчестве люди ползают на руках и ногах, взрослые. У них перепутаны записи или что, я не понимаю.
В младенчестве люди ползают на руках и ногах, взрослые люди на 2 ногах, а старики используют трость. Ответ, несомненно, человек. Короче, ответ на вопрос первый во втором и наоборот, по ходу. Иногда 4, иногда... Нет. Скорее всего, вот здесь будет. Посмотрим. Вопрос третий. Что говорят одним ртом... Подожди. Что говорят одним ртом, но ходит... Говорит одним ртом, но ходит на 4 и 2 ногах. Ответ тот, кто занимается животноводством. Эта загадка очень древняя. Раньше мы могли узнать о домашнем скоте только из древних текстов. 4 ноги указывают на четвероногих животных, таких как коровы, лошади и лесные кабаны. После того, как Бяку-Якоку ушел на дно океана, эти животные вымерли в течение 2 поколений из-за отсутствия пригодной для жизни земли и пищи. После прибытия в Атацуми Амиками некоторые из нас вернулись на поверхность, чтобы построить дом и наладить общение с живущими там людьми. Таким образом, мы смогли сравнить названия этих животных. Согласно Вассалу и пророчеству Амиками, мы все когда-нибудь вернемся на поверхность моря, поэтому важно правильно называть их имена. Корова, лошадь, лесной кабан. Вопрос 4. Кто те 2 сестры, что рожают друг друга каждый... Что? Кто те 2 сестры, что рожают друг друга каждый день? Ответ – день и ночь. Белая ночь и вечная ночь. Эту загадку легко понять. Она указывает на смену дня и ночи, что на Бяку-Якоку означает цикл белой ночи и вечной ночи под контролем Дайничи Микоши. Хотя Земля была в вечной ночи, Тенра еще... говорит, слышь, Опять Тенра, неправильно. тут разговоры насчет дракона-повелителя Ой, воды в человеческом облике. Народ в теме, но спойлеры держат в секрете, прикинь? Прикинь. Пими лукавит, мол, знает, но не скажет. Мастер, нижнее подчеркивание шляпка, удивился, что такие инфы слили заранее. А Радана в теме, обнимашки и мурки раздает. Тут да, Куку вас всех. шутит, что даже без подарков будет тебя поддерживать. Это Все, короче, правильно. мир, дружба, жвачка у нас. Мир, дружка. Молодец. Это кто-то написал или это он сам написал? Сказал. Ладно, а где я остановился, я уже забыл. Который видели люди, остается... Оно оказывается на смену дня и ночи. Бяку-Якоку означает цикл белой ночи и вечной ночи под контролем Дайничи Микоши. Хотя Земля была в вечной ночи еще до постройки Дайничи Микоши, дневной свет, который видели люди, остался неизменным. Кстати, 2 особых астрономических явления Бяку-Якоку, мираж и грешная тень, поначалу без разбора назывались эйдолонами и считалось одним явлением. Только после прибытия в Атацуми Амиками жители Бяку-Якоку смогли понять эти 2 явления и придумали для них разные названия. Хотя в Бяку-Якоку не светило солнце, в белой ночи появлялись миражи, которые назывались солнечными фантазмами, а в белой ночи призрачными фантазмами. Со временем, поскольку эти 2 понятия подчинялись одним и тем же принципам, оба стали называться солнечными фантазмами. Вопрос 5. Я, темный наследник Отца Света. Я, бескорыстная бескрылая птица, возносящаяся от земли к небу. Те, кто проливает слезы в моем присутствии, не чувствуют печали. С легким дуновением ветерка я исчезаю. И так заканчивается моя быстротечная жизнь. Ответ – дым. Птицы – это несуществующие в экономии существа, которые имеют крылья и не могут летать. Вопрос 6. У отца 12 детей. У каждого из них 60 разноликих дочерей. Из них 30 белых и 30 черных. Члены этой семьи не умирают, но угасают, сами того не зная. Кто отец? Ответ – год. Жителям Бяку-Якоку может казаться
показаться немного непонятной часть о 16 белых птиц и черных внучках. Или черных внучках. Но все начинает обретать смысл, когда они ответят на вопрос 4. В древности у этой загадки было продолжение. В ней говорилось, что каждая внучка родит 12 потомков, и у каждого из них будет по 60 дней. Каждый такой ребенок впоследствии родит еще 60, и у которых будут свои дети. Так продолжалось до тех пор, пока, наконец, все потомки вместе не родили бы единственного и неповторимого первородного ребенка, великого бога Токио. Токио, мать, 14 миллиардов лет. Вот Ацуми Амиками запретили людям распространять эту загадку. Предложение. Исторические фигуры и их традиционные имена и изображения в стиле наруками. Кайрос, великий бог Токио. Кстати, это же запрещено. Эрис, Арису, Абракс, Абераку. Ну тут на манер японский здесь. Харон, К. Спартак, Супада. Эмма, Кой. Затерли? Вообще ничего нету. Антигон, Антей. Пустота. Эреб, Эребоши. Эхион, Эки. Удей, Уда. Асклепий, Сурепио. Ну, как-то так. Всем привет. Всем здрасте. Вот. Я понял, почему он не про... Беда. Я понял. Вы можете пару раз обратиться к упорчику, у него что-то спросить или попросить? Всем привет. Ну что, мы это прочитали, теперь я предлагаю начать сверху вниз. Это еще не готово. Вот, «Принцесса и кабан». Забавная история, которую мы читали. Ё-моё! 7 томов. Ну что, давайте дождемся ответа упорчика. Упорчик скажет буквально через одно сообщение. То, что вот это он говорит, Тенра говорит, это мой косяк, я это исправлю. Оказывается. Вот, он сейчас должен будет нам рассказать. Рассказать и показать. Тенра говорит: «Слышь, Тенра, в чате полный хоровод. Пими тут прикололся про мир, дрочка. Но, видать, послышалось. Чего? Все смеются и Пими. веселятся. Как будто на шальные вечеринки угодили. Хуху скоро свалит стричься, а ну на всех обнюхивает. Кусь. Ну и народ приветствие раздает. Флай, крышечка, нижнее подчеркивание, крышечка и мастер, нижнее подчеркивание, шляпка тебе закинули приветы, в том числе от упорчика, тебя как друга уважают. Она просит в конце фраз «киня» добавлять, прикинь. Жизнь кипит, короче. Что-то он, походу, это немножко поплыл. Ну что, «Принцесса и кабан». Кстати, мы же читали. Мы 5 томов прочитали тогда. У нас осталось 2 тома, 6 и 7. Окей. И вот принцесса с 2 мудрецами отправилась в далекую северную тундру. В тундре кругом только лед и снег. И самый храбрый, самый сильный зверь, или даже хорек, чемпион по копанию, не смогли бы найти здесь ни одного сладенькой травиночки, ни одной сочной ягодки. Принцесса ужасно замерзла, но она не отступала и смело шла в самое сердце тундры. Ледяной ветер совсем измучил мудрую лису и благоразумную бабушку-черепаху, и они по очереди уговаривали принцессу: «Фыр-фыр, если
Если его величество король узнает, что мы в таком далеком опасном месте, то будет волноваться, не лучше ли нам вернуться, Фыр-Фыр? Да, буран все сильнее, а мне все холоднее. Не лучше ли отдохнуть и продолжить путь при хорошей погоде? Прошу прощения, что я не умею издавать смешные звуки. Но упорная принцесса не слушала мудрых советов и решительно продолжала идти вглубь ледяной тундры. Ведь что может быть важнее, чем спасение дорогого друга? Что может быть... О, это у меня, извините. Уйди. Забыл. Где? Что может быть благороднее, чем поиск утерянной дружбы? И вот шли они и шли, пока их лапы и копыта не посинели, пока с носов не свесились сосульки. На вершине ледяной... Вот так вот сделаем. На вершине ледяной горы, на берегу ревущей подо льдом реки, принцесса встретила фею, парившую в холодных порывах ветра. Она была очень древней и очень мудрой, и хотя у нее не было формы, у нее была сильная магия. Хрю-хрю, кто здесь? Вы здесь, хозяин? Не могли бы вы провести нас через буран? Вежливо спросила принцесса, топча онемевшими от холода копытцами. Мудрая лиса и благоразумная бабушка-черепаха с надеждой смотрели на фею, топча онемевшими от холода лапками. Несмотря... Так. Невесомая фея ответила. Могла бы, но... Я не понимаю, это звук хом-хом? Знаете, как у жителя в Майнкрафте. Так, но за это я высосу из вас жизненную силу, и вы будете идти по в ледяном ветре, и вам будет все голоднее, все тяжелее и холоднее, но вы не умрете, наверное. Хрю-хрю, все же она фея ледяного ветра, подумала принцесса, но... Со мной самые мудрые и заботливые члены моей семьи. Они обязательно что-нибудь придумают. Принцесса без сомнений приняла предложение феи, а мудрая лиса и благоразумная бабушка-черепаха даже не успели ничего сказать. Хрю-хрю, это честный обмен. Скорее веди нас к волчонку. И вот фея превратилась в морозный поток и повела упорную принцессу через высокие снежные горы. Том 7. Пройдя через жестокий мороз и бурю, принцесса наконец-то встретила волчонка. Он весь покрылся льдом, и ярко-голубые глаза потускнели, и он даже забыл, как лаять. «Ау! Вы пришли как раз вовремя, потому что я еще не обедал». Он захотел хрумкать. Услышав его слова, добрая принцесса не смогла сдержать слез. Ее теплые слезы как будто растопили немного льда на краешке сердца волчонка. «Почему ты плачешь? Хрю-хрю, ты умеешь... Что? Ты умрешь здесь с голоду, а я никогда не видела такого несчастного...» Тенра говорит. «Слышь, Тенра, в чате полный беспредел. Чё, кто? Джелтошек интересуется, под кем я хожу. А Пими пытается выяснить, как мои дела, да и вообще про праздник Курбан-Байрам спрашивает. Флай, крышечка, нижнее подчеркивание, крышечка и бискуи, нижнее подчеркивание Т, один осуждают, да так, что аж смешно. Мастер, нижнее подчеркивание, шляпка, философствует про снежную принцессу и карликов, а кто-то из своих гейшин загружает. Эндрюс только домой вернулся и всем кусь раздает, уходит на боковую. Анна шлет ему сладких снов, а 73 с Кей-64. Спрашивает, как у тебя дела. Чат веселый, никого не баним, все просто ржут и кайфуют. Окей. Не отвечает на вопросы. Да, он на вопросы не отвечает, но ему можно дать установку. Я на самом деле не хотел сильно делать, чтобы он именно отвечал, потому что он очень много может на себя взять и мало говорить о том, что происходит на самом деле в чате. А так, я понимаю, что происходит в чате. Ладно. Пусть упорчика. Туда этого упорчика. Чуть не отжал у меня стрим в прошлый раз. Так, где? Я пожертвую всем, чтобы накормить твой холодный желудочек.
Волчонок был ошеломлен ее словами. «Вы, должно быть, сошли с ума, мадам. Никто никогда не осмеливался говорить мне такие вещи». Но когда щенок увидел, насколько решительным был ее взгляд, замерзшее сердце снова забилось. «Нет!» — выкрикнула принцесса. Я пожертвую 2 самыми мудрыми и заботливыми членами своей семьи, чтобы накормить себя». Как удобно. «Все это ради нашей дружбы». Лиса поняла, что имелось в виду, и попыталась убежать, но волчонок и принцесса... Что? Прижали ее к земле. Бабушка-черепаха так испугалась, что забралась в панцирь. Волчонок и принцесса прекрасно отобедали на снегу. Вы что, гоните? Найдя пещеру, они набрали грибов, развели костер из мха и поели вкусный черепаший суп. Больные ублюдки, вы чё? Впервые волчонок почувствовал радость от того, что делится и заводит друзей. Его замерзшее сердце растаяло в слезах счастья. Какого счастья, вы чё? Принцесса взяла волчонка за лапку, и они радостно вернулись домой. К последней странице прикреплена карточка с надписью: «Дорогая, лучше всего нам подарить этот сборник рассказов в библиотеке». Сожгите его нахрен, вы чё? Такая милая история. Вся история на самом деле была очень милая с самого начала. И тут какая-то... Что? Жесть какая. Мне так нравилась эта история, потому что она такая была детская, милая. Прям милая история. Как будто для детей. А тут такая жесть происходит. Вы чё? О, «Ведьма и гончая». Ой, вот «Ведьма и гончая», ё-моё, 11 томов. Ну, погнали, чё? «Ведьма и гончая», том 1. Все знают, что Лоуренс — это фамилия, пользующаяся дурной славой крупного народа аристократов. Аристократы не занимались никаким трудом, а роскошную жизнь вели за счет эксплуатации и угнетения простого народа. И грехи не счесть. Они правили жестоко, жили распутно, ну понятно, угнетали народ и вершили зло. Народ был недоволен алчностью аристократов, но все, что они могли, это молча негодовать. Дитрих был молодым аристократом, но так как он был еще слишком юн, он не сделал никаких злых деяний, а его искусство фехтования даже среди аристократов признавалось превосходным. Говоря же об изъянах, следует упомянуть его скверный характер. Он считал себя центром вселенной, и все должно было вращаться вокруг него. Конечно, такой недостаток присущ всем детям аристократов и не считается проблемой. Но его фамилия Лоуренс предопределила его попадание в категорию отъявленных подлецов. Итак, сейчас этот молодой господин решился на свою первую подлость. Чуть раньше он тайно сбежал с лекции учителя об истоках элементов, чтобы развлечься за городом. Говорит: «Эй, Тенра, на зоне веселуха. Наши зеки тут устроили кусь-фест. Бискит и Нунак-кусь. Какая зона, алё? Передают. Джилтошек животных пародирует. Говорит, что кошка мяу, собака гав, а Понял. корова скоку-скоку. И не обижен, мол, не отвечают ему. Сами Бодя же весь в шутках про меня, упорчика. Натан-тан и Кусь настроен. Наталья Дубовицкая и она про Геншин трещат. Все ржут, шутят про «не читаем» и черепаший суп. Кайфовая атмосфера. Держим так. Кошечка мяу-мяу, а коровка скоку-скоку. Понял? Надо запомнить. Так. Но проходя по кварталу простолюдинов, увидел голубоглазую белокурую девушку. Дитрих не мог описать чувств, завладевший им в тот момент, лишь слышал бешеный стук собственного сердца. Наверное, тоже чувствует матушка к своей кошке. Что?
Дитрих все время тайно думал об этом и не мог удержаться от слежки за девушкой. Богатый сталкер, все понятно. К сожалению, эта простая девушка не разделила его чувств, а когда он рассказал о своем положении в обществе, ее лицо даже не дрогнуло. Поэтому ночью он решил похитить эту неблагородную девушку. Схвачу ее и посажу в клетку. Там матушка... Что матушка... так матушка поступает с непослушными кошками. Понял. Том 2. Та простая девушка одним ясным днем пошла в город. Ее длинные волосы были золотистыми, словно весеннее солнце, а голубые глаза сверкали, как водная гладь в погожий полдень. Трудно представить, как эта девушка в одиночку смогла дойти до города, ведь в окрестностях бесчинствовали полчища чудищ. Усомниться в ее честности все равно, что оскорбить ее красоту. Громкий крик сквозь шум толпы, подвыпивший стражник. Что громко крикнул сквозь шум толпы подвыпивший стражник. Он собрал хороший урожай за эту смену. Понятно. Достаточный, чтобы опьянеть от ароматов вина еще до рассвета. Ты самый прелестный цветок, я ослеплен твоей красотой. Но проходивший мимо человек около уличил его. Конечно, нет. Какой я сам... Что? Какой я сластолюбец? Уличил его? Я не совсем понял. Но проходящий мимо человек... Колко уличил его? Конечно, нет. Какой я сластолюбец? Я лишь ослеплен красотой этого цветка. Стражник взвесил в ладони кошелек с золотом. Вот это да, ты сегодня угощаешь. Угощаю так угощаю, но боюсь, ты будешь хорош после первой кружки. Что-то какой-то очень странный диалог. И после этого странствующий ученый, называвшийся Фури, добро пожаловать. И после этого странствующий ученый, называвшийся Фури, успешно обосновался в городе. Фури говорила мягким, успокаивающим тоном, конечно, тоном. И неизвестно, когда по уличному рынку поползли слухи о том, что если Фури скажет несколько слов, то вечером собеседник сладко уснет. Кроме этого, вновь прибывшая девушка не привнесла в жизнь города никаких изменений. В конце концов, жители каждый день не просто наблюдали, а сталкивались лицом к лицу с безнравственной жизнью. К тому же их угнетало непрекращающееся давление со стороны аристократов. Да, это казалось таким пустым делом. Не думала, что все обернется так. Фури сидела на краю стола и тусклым освещенной лампой комнате и задумчиво подпирала щеку рукой. Ее пальцы, кажется, сжимали что-то. Речь Фури была похожа на заклинание и обладала какой-то убаюкивающей силой. Том 3. На землю пала ночь. Издалека доносящийся едва различимый звериный вой, кажется, волчий. Фури... Так это она, это же Фури была, нет? Это было просто Фури волка, нет? Фури сидела на кровати, закатив длинные рукава платья. Руку ее обвивал темный костяной браслет в виде змеи. Голова змеи была будто живая, и в ее открытой пасти сверкали клыки. Казалось, она была готова в любую секунду броситься и впиться в шею жертве. Тело змеи оплетало предплечье девушки, и в холодном магическом свете оно буквально дышало угрозой. «Милая сестренка, доброй ночи!» Фури немного опустила браслет, игриво провела по тельцу змеи мизинцем, как будто бы с ней были близки. Вскоре магический свет погас, и комната погрузилась во мрак. Ночь давала Фури неограниченные силы.
Почему я представил хинкали? Вот эту фразу прочитал и сразу представил хинкали. Ну, кто понял, тот понял. Ночь давала Фури неограниченные силы, поэтому Фури мгновенно почувствовала, когда в комнате возник посторонний. Она явно видела Дитриха, осторожно пробравшуюся полы одежды на ощупь. Тенра говорит: «Эй, Тенра, на зоне все в движении». Джилтошек тут скоку снова зажигает, а самибоди.форхуху утверждает, что я лучший соведущий. Бискит и Нуна в диалоге. Нуна еще не проснулась, но не страшно, что они не знали. Чат наполнился ня и мяу от всех, кто пьет кофе, и устраивает свой кофе-фест. Самибоди.форхуху спрашивает, можно ли чаю, а все ржут и радуются. Можно, конечно. Атмосфера кайфовая, все в порядке. Она ясно видела Дитриха, осторожного подобравшегося полы одежды. Не совсем. Осторожно подобравшуюся полы одежды на ощупь, двигаясь под полы, нет? Ладно. Двигающаяся в кромешной тьме. В этот момент Фури еле сдержалась от смеха, а потому ей было трудно сосредоточиться на гипнозе. К счастью, Дитрих уже стоял прямо перед ней. Дитрих взглянул в эти глаза, о которых мечтал днями и ночами. Вот только не похожи они были на те голубые, как водная гладь, очи, которые он видел днем. Сейчас глаза Фури будто заволакивала тьма, в них не было чувств, только безмолвная глубина. «Налей воды в эту чашку». Это было последнее, что Дитрих услышал, прежде чем сознание его помутнилось. Том 4. Чашка выскользнула из рук, и Дитрих рухнул на пол. Фурия присела на корточки и сняла с него пояс клинок. Она провела рукой по рукояти меча и отпустила его. Черный, едва сияющий камень, украшавший на вершине, теперь покоился у нее на ладони. То, зачем я следила ночами, само пришло ко мне в руки. Что ж, спасибо. Сказав это, она сняла с руки браслет и вставила камень в пасть змеи. Чешуйки в плоть стали быстро растягиваться вокруг головы змеи по всему ее телу. И вот маленькая черная змейка скользнула с руки Фури и, упав на пол, стала расти, и пока не превратилась в огромного удава с красными глазами, заполнившего собой почти всю комнату. Фури вытянула руку. Снова вспыхнул магический свет, и огромная змея уменьшилась и вернулась на предплечье Фури. Что? Спрятался? Фури обернулась и заглянула под кровать. Под кроватью была собака, испуганная, по-видимому, огромной змеей. Собака страшно тряслась. «Ох, вообще я хотела превратить тебя в волка, а получилась собака. Извини». Хотя Фури и извинялась, в голосе ее не было ни капли раскаяния. Дитрих, я так пиццу захотел. Дитрих еще не понял, что произошло, и под кроватью спрятался совершенно инстинктивно. И только придя в себя и услышав речь Фури, Дитрих открыл рот, чтобы заговорить, но как он ни старался, выходило только лай, гав-гав. Услышав себя, Дитрих совсем растерялся и выскочил из-под кровати. Но сколько бы он ни метался перед напольным зеркалом, столько бы и не стенал, облик молодого аристократа он вернуть никак не мог. Тогда Дитрих оскалился и бросился на Фури. Извините. Она стояла, скрестив руки на груди, и даже не шевельнулась, а просто взглянула на него, и Дитрих тут же утратил возможность двигаться. Сколько бы он ни бился, все было бесполезно. Разве так себя ведут с девушками? Сначала я хотела отпустить тебя, но теперь, мне кажется, тебя стоит хорошенько проучить. Том 5.
Ой, а забаньте дурачка. Тони Сопрано. Сопранос. 0. Забаньте его нафиг. А, уже этот. Не-не-не, Ли, таких можешь прям банить. Бананому. Бананому во все причинные места. Так, том 5. Давай я представлюсь еще разок. Я Нотфрига. Но, возможно... Подожди, Нотфрига? Мы слышали уже это имя? Можно, пожалуйста, историческую справку, где я уже слышал имя Нотфрига? Ну, возможно, ты лучше знаешь мое второе имя. Люди обычно называют меня Ведьмой Ночи. Как только Нотфрига закончила говорить, ее мягкие золотистые волосы начали медленно темнеть, пока не стали абсолютно черными и не слились цветом укрывавший город ночи. Глаза цвета голубого неба стали черными, как смоль. Теперь я твоя хозяйка. Естественно, я хорошенько Тенра тебя говорит: проучу. Эй, Тенра, в натуре чумачечий движ в чате. Чумачечий. Все ржут и кайфуют от Шиканакона Какаштантан, как будто это новый хит сезона. Анна и Ильюшка кусают всех по-дружески, братва тут на позитиве. Но вот Тони нижнее подчеркивание. Сопранос 0 ляпнул не по делу, пора его на баню отправить. О, Весь есть. чат говорит о фурии, бананах и мечтает о пицце. Надо бы им что-то замутить, Надо чтоб голод замутить. не мучил. Вот. Нотфрига присела и накинула на шею Дитриху неизвестно откуда взявшийся ошейник. По мере того, как Дитрих сопротивлялся, ошейник сжимался все сильнее, пока не обхватил плотно его шею. Дитрих мотал головой и скреб ошейник когтями, но не смог даже сдвинуть его. Ах, сплошная трата времени. Пошли. На рассвете Нотфрига направилась прочь из города. Дитрих изо всех сил работал лапами и в своем рвении... Можно я чуть температуру прибавлю? Что-то я замерз. Дитрих работал лапами и с воем рвался в поместье аристократов, но все было тщетно. Ошейник будто контролировал его тело, и он только мог что следовать за Нотфригой. Нотфрига мельком взглянула на неохотно следующего за ней Дитриха и принялась накручивать локон на палец. Хотя смотреть на твое жалкое сопротивление очень занимательно, но ты издаешь слишком много шума. Если хочешь испытать на себе мое новое заклинание, безмолвная ночь, то ты можешь просто пошуметь еще. И в мгновение ока весь мир будто погрузился в тишину. Дитрих понял, что совершенно не хочет быть подопытным для ее новых заклинаний. Том 6. Дитрих смотрел, как рушится клан Лоуренсов. Уже никто не знал, куда делась матушкина любимая кошка, и ему казалось, что... Не понял? Растерянный отец и прибывшая в истерике мать в один миг отдалились от него, сколько бы он ни кричал. Не звал, не... все, в виде собаки, я думаю, что происходит. Не кричал, сколько бы он ни звал, они не обращали на него внимания. Ау! Дитрих опустил голову, но не успел издать и звука, как земля под ним внезапно начала трескаться. Две жуткие, как у старой ведьмы, руки протянулись к нему из-под земли и крепко схватили за шею. Он почувствовал, что падает, и вскоре оказался у ног ведьмы. Удивительно, но больно не было. Кажется, что-то схватило его за ошейник и потянуло, отчего Дитрих поднялся, и все вокруг упало. Так, Дитрих поднялся, все вокруг утопало во тьме. И разглядеть он мог лишь свои лапы. Под ним был огромный пышущий жаром котел, в котором бурлила непонятная черная жидкость. Привыкнув к темноте, Дитрих разглядел
паутину и змеиный труп. Паутину и змеиный труп? До него долетел голос Нитфриги. И последний ингредиент. Нужно лишь добавить тебя, и мой эликсир бессмертия будет готов. Мо-ха-ха-ха-ха. Гав-гав-гав, отпусти меня, гадкая ведьма. Дитрих бросился изо всех сил, боролся изо всех сил, и вдруг легко выскользнул из ошейника. Гав! Он рухнул и больше ничего не услышал. В ушах слышался лишь свист ветра да безумный смех Нитфриги. Том 7. «Очнись!» Дитрих почувствовал, как его аккуратно расталкивают. «Ты как?» Перед ним появилась чья-то рука, будто кто-то хотел проверить, дышит ли он. Знакомый голос, нежный, будто апрельский ветер, теплый, будто мартовское солнце. Дитрих резко открыл глаза и увидел перед собой белокурую девушку с голубыми глазами. «Наконец-то ты очнулся! Замечательно!» Девушка улыбнулась. «Неужели это Селестия?» — подумал Дитрих. «Нет, мы в самом обычном лесу», — ответила девушка. «Да...» Подожди, Селестия... Ладно. Но до Дитриха вдруг дошло, что девушка перед ним та самая мерзкая ведьма, Нитфрига. Что? Всему его собачьему существу вдруг стало не по себе. Он тут же отскочил и ощетинился. «Не бойся, я не причиню тебе вреда. Ах да, я не представилась, меня зовут Магдалина. Я младшая сестра Нитфриги». Сказав это, Магдалина сделала за спиной магический пас. Все, понял. Жест. Чтобы успокоить Дитриха магией и подойти к нему. Вот и славно. Дитрих наконец успокоился и хотела было спросить девушку, как она смогла услышать его речь, но вместо этого выдал только гав-гав. Это легко. Нужно лишь немного волшебства. Старшая сестра тоже так может. Гав-гав? Эта старая ведьма знала, что я говорю, но все равно притворялась, будто не слышит меня. Угу. Но она на самом деле очень мягкий человек. Упомянув Нитфригу, Магдалина ласково и радостно улыбнулась. Том 8. Это ведьма, что променяла свои мозги на колдовство? Эта ведьма что, променяла свои мозги на колдовство? С ней просто невозможно разговаривать. Дитрих шел за безумолку болтающей белокурой девушкой и думал: не говори так, если сестра услышит, она рассердится, тихо сказала Магдалина, склонившись к Дитриху. Гав-гав-гав, гав? Так не говори, и все будет хорошо. Подожди. «Откуда ты знаешь, о чем я думаю?» «Ох, поздно, какая жалость!» Дитрих испуганно закинул голову, глядя, как стремительно вздымаются в небо потоки воздуха. Хотя ничего вроде бы и не изменилось. Несмотря на это, он явно понимал, что девушка перед ним изменилась. Видимо, недавние кошмары не прошли Тенра для говорит: тебя даром. «Эй, Тенра, тут в натуре у братвы фантазия разгулялась, как на воле весной. Желточек с Лиушкой, и Анна тусует, как будто в каком-то фуре-сборнике застряли, все ржут да прикалываются. Ельточек шутит про шиканакона как иштантан и что-то японское базарит, а Бискут ли нижнее подчеркивание, и Анагу тарят про книги, котов и фури. В общем, братва весело мутит лекала, но безобидно». Понял. Ты это надолго запомнишь. Но мне кажется, тебе маловато досталось. Только Нитфрига могла говорить таким холодным и бездушным тоном. Дьявольская эссенция тебе не повредит. Что такое дьявольская эссенция? Постойте, Магдалина упоминала об этом. Не бойся, все недавние кошмары были фальшивыми. Старшая сестра вселила в тебя дьявольскую эссенцию, которая вызывает страх. Поэтому во сне ты видишь самые ужасные для тебя вещи. Но она совершенно точно хочет тебе добра, ведь сестра очень ласковый человек.
Шерсть у Дитриха встала дымом, и он с испугом взглянул на Натфригу, уже не смея ни о чем думать. Видимо, мои уроки пошли на пользу. Тогда продолжим. Испуганный вид Дитриха чародейке понравился. Том 9. Это был бескрайний лес, меж деревьев которого клубился мягкий туман, а лучи солнца, будто золотые шелковые нити, пронизали густые кроны и скользили по изумрудно-зеленой земле. Сейчас Магдалина несла на руках собаку. Верно, то был Дитрих. Белокурая девушка незаметно шагала по дороге, приступая через переплетенные корни огромных деревьев и изящно скользя меж стволов, будто грациозный лебедь. Хорошо, что это Магдалина. Если бы она была Натфригой, оно бы точно заставило бы меня идти самому, а то и вовсе каким-нибудь заклинанием вынудило бы бежать. Между прочим, эта дорога абсолютно не для собачьих лап. Она для человека не очень-то... Она и для человека не очень-то годится. И вообще, тут нет тут дороги, только деревья. Да, хорошо, что Магдалина может нести меня. Мысли Дитриха метались от одной к другой. Обернувшись, он взглянул на Магдалину. Лучи восходящего солнца скользнули по лицу девушки, и по красоте она не уступала аристократкам. Она обладала светлой кожей и теплым взглядом, от того казалась нежной и хрупкой. Ее образ, подобный капле утренней росы, только что собравшейся на лепестке, оставлял ощущение скоротечности времени. Ее кожа была такая белая. Ни одна аристократка из тех, что я видел, с ней не сравнятся, так думал Дитрих, глядя на Магдалину. Хочешь, расскажу тебе еще один факт? На самом деле, я уже умерла, вдруг заговорила Магдалина. Том 10. Давным-давно ведьма родила девочек-близнецов, однако ведьмы не могут воспитывать двух детей одного поколения. Это цена, которую они платят за власть, которой обладают. Эта ведьма уже обладала огромной темной силой. Она пожертвовала своей жизненной силой, чтобы защитить близнецов. А хорошие времена недолговечны. По мере того, как жизненная сила ведьмы истощалась, к ней приближалась смерть. Ведьма была освобождена от бессмертия и поручила все заботы своей старшей сестре Натфриге, которая винила себя в смерти своей сестры Магдалины. Натфрига унаследовала ведьминские способности к темной магии, используя себя как сосуд. Она с помощью сложной магии и тайных заклинаний извлекла души Магдалины. Она обыскала башню, в которой ведьма хранила свои вещи, и создала сосуд, используя свиток из шкуры зверя, темную магию и алхимию. Поместив душу своей сестры в этот сосуд, она оживила ее. Это запретная магия. Непростое дело, особенно для Натфриги, которая никогда должным образом не училась. Одержимость Натфриги Магдалиной помогла ей придумать решение. Она превратила свою сестру в браслет в виде змеи, чтобы носить ее на запястье, и отправилась за приключениями. Моя любимая сестра, когда все это закончится, мы больше никогда не расстанемся. Том 11. Последний луч света гаснет, и тьма окутывает лес. Пришло время сестры. Магдалина внезапно опускает Дитриха, который был у нее на руках. «Сестра, у меня есть для тебя подарок. Надеюсь, он тебе понравится». С этими словами из ее пальцев пролился свет, постепенно превратившийся в ослепительное сияние. Магдалина использовала магию света. «Ладно, с этого момента нужно вести себя хорошо. Тихо, ничего не говори». «Что? Что? Как загадочно. Ох, прежде чем Дитрих успел среагировать, он тихо пробормотал, что его рот закрыла тонкая рука. Девушка мгновенно что-то засунула ему в рот. Это рукоять меча, его меча. Меча, который когда-то гордо висел у него на поясе.
Дитрих инстинктивно открыл рот, чтобы что-то сказать. «Прикуси его, если хочешь жить». Натфрига подняла руку, и Дитрих потерял способность дышать, так как воротник на его шее затягивался все сильнее и сильнее. Он мог лишь сжать зубы и ждать. «Защищайся этим мечом. Ты, конечно...» Тинра говорит: «Эй, Тинра, братва тут ржет над твоими гавками и хрюками, как будто на каком-то подпольном стендапе сидят. Она или нижнее подчеркивание заливаются смехом от твоих звуков и обещают нарезку сделать, а Джилдошек шутит про черепаший засранцы. супчик. Бискит радуется концу книги, а она вспоминает принцессу и Кабанаевых. Весь чат однозначно доволен, но просят шуток без БДСМ». Понял. Простите. «Защищайся этим мечом. Ты, конечно, невежественный и безграмотный, избалованный ребенок, но все равно было бы неприятно, если бы ты погиб здесь». Натфрига подняла голову Дитриха и сказала низким голосом: «В конце концов, обучение еще не закончено. Было бы неинтересно, если бы ты погиб так легко». С этими словами ночная ведьма убрала руку и поправила свою мантию. Воротник ослабил хватку и принял исходный вид. Через зубы и ноздри в легкие Дитриха проник воздух. Дитрих не осмелился расслабиться. Он мог лишь тяжело дышать от боли. Вскоре после этого издалека послышался шум. Блин, история классная, а почему она не завершенная? Мне понравилось. «Ведьма и гончая» мне прям понравилось. Если потом еще эта собака окажется маленьким волчонком из «Принцессы и волчонка», и либо он окажется вообще этим, который пес, волк, который в Манштате живет, будет вообще круто. Вот. «Одинокий клинок в пустошах», том 1. Так, что у нас там осталось? Подожди, «Маленькая ведьма, вечное пламя» это мы не читали разве? Нет, не читали. Окей, получается у нас одна непрочитанная книга. Может быть, на этом стриме... Давайте на этом стриме тогда завершим все непрочитанные книги. Потом, может быть, мы откроем какой-нибудь гайдик, который рассказывает, где найти все книги. Ну и будем постепенно это искать. А может быть, не надо? Нет, смотри, Бисквит, все стримы, которые заканчиваются на цифру 7, у нас про чтение. Поэтому в этом стриме будет только чтение. Если тебе неинтересно или тебе трудно слушать, как я это читаю, то, ну, как бы, жди следующего стримчика. «Одинокий клинок в пустошах». Том 1. Одинокий клинок был подобен лучу, холодным блеском вспарывающим небо, и даже звезды и луна не могли сравниться с его сиянием. А скорбный вой осеннего ветра с диких гор и свист, с которым клинок разрезал воздух в своем диком танце, слились в единую песнь. И ветер свистел, и дождь омывал землю, когда одинокий странник шагал по дороге домой. Так, секунду. Усы у этого человека вились кольцами, нос был ястребиный, а глаза как у филина. Да, внешность у него была странной. Он был настолько худ, что казалось, что вот-вот сдует ветром. Он будто бы был тяжело болен, шагающий по этой тропе через безлюдные горы. Он был скорее похож на бродячего духа, чем на живого человека. Он шел уже 3 дня, голодал 3 дня, и 3 дня уже не смыкал глаз. 3 дня назад его имя и имя его меча стали запретными, а его школа закрылась. Но сейчас на лице его лежала печать глубокой печали. Начинался дождь, мутные капли падали на грязную дорогу, покрывая темными пятнами почву. 3 дня... Прошу прощения. 3 дня назад неизвестный объявил ему войну. Наставники и его сестра были убиты. Он похоронил их высоко в горах, среди холодных льдов.
и снег, что нес безжалостный ветер, окрасился красным. Теперь у него было новое имя — Цзинь 72. Среди 72 учеников он был последним выжившим. Он не знал, как долго шел, когда позади раздался грохот телеги. Цзинь 72 отошел к краю дороги, остановился и промолвил: «Ты направляешься в деревню Тупи?» Извозчик поклонился и ответил: «Редкая повозка, проходящая по этой дороге, не попадает в ту деревню, в деревню Тупи». Цзинь 72 спросил снова: «Раз так, не мог бы ты взять пассажира?» Извозчик сказал: «Мог бы, да только ты не спросил, хочу ли». Цзинь 72 не понял: раз уж мы оба направляемся в деревню Тупи, почему бы и не хотеть?» Извозчик ответил: «Потому что ты не я, а я не ты, болтун». Сказав это, он выхватил меч. Извозчик почувствовал лишь сковывающий холод и тут же рухнул с повозки бездыханный. Таков был Цзинь 72. Хотя он потерял все, хотя чувства его остыли, а уверенность ослабла, но он всегда больше всего ненавидел людей, говорящих загадками. Взобравшись на залитую кровью телегу, Цзинь 72 направился в деревню Тупи. Том 2. Говорят, в одной далекой стране слово «Тупи» переводится как «уничтожение лжи и поиск правды». Деревня Тупи раскинулась у подножья диких гор, и с внешним миром ее соединяет лишь одна дорога, та самая, по которой двигался Цзинь 72. Небо хмурилось, ветер выл, хлестал дождь. У Циня 72 не было никаких связей в деревне Тупи, но сейчас, чтобы совершить месть, он должен был вынужден навестить старосту. Повозка медленно катилась по старой грязной дороге, что тянулась вдоль диких гор, и небеса были... прошу прощения. И небеса были беспросветно черны, а облака темными. Пологом указывали бледную луну. Что? А облака темным пологом указывали бледную луну. Пологом укрывали бледную луну. Цзинь 72 укрытый темнотой, позволил телу и душе раствориться в этом мраке ночи. В непроглядной тьме ослепительно белая луна бросала блики на макушку старосты. Деревня Тупи была... Деревня Тупи была небольшой, но староста ее вовсе не был обычным человеком. Никто в деревне не знал о его происхождении. Но никогда местные не осмеливались спорить. Люди знали лишь, что за ним кровавый долг, и прошлое его красно, как и глаза. А он точно не это... Ладно. Взгляд его сверкал алым, темным, как кровь, и острый, как бритва, подобный острию меча. Он будто мог в любую минуту пронзить человека. Таким же были и люди старосты. Подобно клинку, готовые были безжалостно пронзить сердце любого. «Время пришло», — пробормотал староста, покачав головой. Холодный свет луны скользил по бритой голове. За дверью дома старосты будто сам дьявол взмахивал клинком, одного за другим лишая жизни его подчиненных, хотя в деревне Тупи жили лишь преступники из-за множества договоров с различными группировками, никто не решался потревожить их. Но Цзинь 72 потерял свою группировку, сам отверг законы чести. Его голодный дух, Тенор его говорит: острый «Эй, клинок Тенор, жаждали у вкусить тебя тут кровью базар, как врагу. на ярмарке». Кровью врага. Бискут пишет, что тут дети.
и пугается от всякого. Ли нижнее подчеркивание шутит про сливы инфы. Но потом все ржут, как под кайфом. Наталья про какие-то ведьмовские книжки толкует, а она отрицает Привет, авторство. покемон. Джилтошек после куфу в лешку, а покемон заявилась вся счастливая. Ли нижнее подчеркивание Покемон, ты с семьей сдала? слушают. Собака и кошка Сдала, тоже да, в сдала, теме. сдала, скажи честно, ты сдала. Мика, погляди, там шутки про нюх-нюх и пых-пых. Покемончик, молодец, умничка, я тебя поздравляю. Мы в тебя верили всем чатиком, а ты переживала. Вслед за предсмертными криками на землю обрушился шум дождя. Дождь смывал алый цвет с тела мастера меча, которое вновь покрывалось алым. Алый мечник шагал под алым дождем. И тело его было покрыто ранами, и некому было ему помешать. Когда кровавый туман битвы рассеял непрекращающийся шторм, мечник, шагая по мутным потокам, направился к дому старосты. Звуки сражения потихоньку стихли, и староста медленно поднял бокал, выплеснул вино в воздух, то ли в знак уважения старому другу, то ли в качестве жертвы богам за свою грязную душу. Открылись двери. Вошел Цинь 72-й. Покрытый алой кровью силуэт его резко выделялся на фоне серого дождя. Я хочу задать тебе вопрос. Ты унес немало жизней. Ровно 362. Не больше и не меньше. Староста замер. Он не изменился в лице, но вздувшиеся на лбу вены выдали его с головой. Осталась еще одна. Сказав это, запятнутый кровью мечник поднял руку, и на стол упала вещь. То была кость цепного пса, вырванная и выскобленная до белизны. Оказывается, за этот час Цинь 72 не только унес жизнь 362 удалых воинов, но и сварил бульон из мяса сторожевого пса. Что за бесчеловечность? Что за хладнокровие? Староста скорбно вдохнул и, потеряв терпение, встал и взялся за меч. Том 3. Ливень прекратился, но тучи все еще клубились над землей. Цинь 72 задавал старости вопросы о его настоящем враге. Сейчас в деревне Тупи остались лишь бесхозные дома и мы можем попасть в эту деревню? В деревню Тупи? Было бы интересно, напишите, пожалуйста, можем ли мы попасть в деревню Тупи. Дома и непрекаянные души. Нет в этом мире ни душ. Нет в этом мире нет душ. Так как этот мир лишенный сил элементов. Естественно, что души умерших не могут вновь прийти в этот мир без помощи стихий. Староста был серьезным противником. Клинок его был быстр и оставил немало глубоких ран на теле Циня 72-го, но, к сожалению, сердце его было слишком медленным. Этот мир, в котором нет сил элементов, естественно, что искусство фехтования также не имеет связи со стихиями, но, видать, это не наш мир. Мечник во время боя полагался только на свою силу, а не на элементы. Клинок — это продолжение руки, и опытный мечник управляет им так, как рука двигает пальцами, как сердце направляет взор. Староста был мастером меча, но никогда не мог осознать важность сердца в фехтовании, и в итоге был сражен одним ударом. Цинь 72 бросил курильницу и наклонился к тяжело раненому старости. С самого начала староста яростно фехтовал. Он осыпал мечника ударами, думая, что тому будет сложно парировать, но не обратил внимания на его свободную левую руку. Во мгновение ока глава деревни Тупи получил курильницей в лоб. Он покачнулся и упал на стену, не в силах пошевелиться. Подлец! Но человек, сжимавший в руках окровавленную курильницу, не откликнулся. Ответом старости лишь был вой ветра. Человек,
которого ты ищешь в диких горах за деревней. Пойдешь, сам найдешь свою смерть. Пойдешь сам, найдешь свою смерть. Злодей ушел, и ответом старости вновь был лишь вой ветра и жаркий треск огня. Том 4. Дождавшись, когда рассеется радуга, что? Цинь 72 наконец покинул деревню Тупи и ушел в дикие горы. Давным-давно в мире зародилась легенда, что небесный император разрубил дикие горы своим клинком, а потому они так круты. Потому что он был крут. Что забраться практически невозможно. Еще говорят, что как дикие горы пропитаны слезами матери земли, что схожи с кислотой. На них ничего не растет. Дикие горы некогда славились залежами драгоценных металлов, но после землетрясения шахты обвалились, а рабочие были погребены в них. После этого никто не пытался восстановить добычу среди скал, а в пещерах поселились свирепые звери и лютые разбойники. И вот там, среди свирепых зверей и лютых разбойников, и притаился враг Циня 72-го. Плечи мечника опустились, шагал он нервно. Раны, прежде нанесенные мечом старосты, мешали ему идти, но он отчетливо понимал, что среди мертвых скал за ним зорко следят чужие глаза, и кто-то чует его, словно раненого зверя. Жизненный путь, построенный на крови и смертях, рано закалил чутье? Рано закалил чутье? Не понял. Жизненный путь, построенный на крови и смертях, рано... все, я не то имел в виду. Рано закалил чутье Циня 72-го. Имеется в виду, что в раннем возрасте. Цинь 72 чувствовал, как мертвые дикие горы расставили на него ловчие сети. Разбойники, прячущиеся в темноте, ждали, пока он войдет в узкую пещеру, решит протиснуться в трещину между скал и шагнет в обвалившийся рудник, чтобы ножом расправиться с ним из мрака. Но сейчас, по крайней мере, на вид крутые и отвесные дикие горы сами выглядели как могила для Циня 72-го. Когда раненый мечник с трудом пробирался по узкой горной тропе, камни из-под его ног иногда осыпались вниз. В то же время два силуэта следили за крохотным путником с просохших кривых засохшими соснами утесов. Господи! То, что он потерпит крах, было ясно еще у подножья. Нужно лишь дать ему пройти по этому горному пути. Он может оступиться и рухнуть в бездну сам, сказала худая, как тростинка старуха. Она посмотрела на спутника. В темно-синих глазах был холод и пустота, и смотрели эти глаза остро, как притаившийся в горной расселине гадюка. Нет, голос стоящего рядом с ней тучного старца звучал словно колокол. Он убил 363 человека в деревне Тупи и сварил суп из сторожевого пса. И хотя он был тяжело ранен, старостой деревни Тупи и едва переставляет ноги, мы не должны ослаблять бдительность. Фу! Старуха во мгновение окла исчезла среди умирающего леса, фыркнув напоследок. Старик уставился на остановившегося на минуту хромого мечника, хлопнул по огромному животу и ушел. Шаги его не нарушали покой ни одного дерева, ни одной травинки.
Внезапно небо потемнело, собрались тучи, и землю окропили первые капли дождя. Под этим дождем смочившим великие горы, опираясь на меч, как на трость, он с трудом шел израненный Цинь-72, но потеря крови и лютый холод сделали свое дело. Он споткнулся и, обессилев, рухнул как камень на камни и гальку. Прежде чем провалиться в темноту небытия, Цинь-72 успел заметить, как перед его глазами уже мелькнул край синего подола. Он был готов поклясться, что видел это раньше. Синий подол, к чему это? Что за женщина? Кто такая? Непонятно. Я уже плыву на самом деле, мне уже трудно читать. Но все-таки давайте дочитаем, у нас время еще есть. У нас осталась последняя непрочитанная книга. Из того, что есть. 7 томов. Маленькая ведьма. И там есть и маленькая ведьма. Вечное пламя. Здесь есть. Маленькая ведьма и вечное пламя. Том 1. Это история о маленькой ведьме, которая отправилась в дальний путь, чтобы отыскать вечное пламя. Сама история берет начало на западной окрестности волшебного материка, где маленькая ведьма проходила первое испытание квалифицированного экзамена на звание ведьмы. Согласно традиции, каждая ведьмочка, которая хотела стать настоящей ведьмой, должна была пройти его. Испытание определялось при помощи жребия. Результаты жеребьевки были абсолютно непредсказуемы, поэтому и испытания нередко заканчивались разными неприятными неожиданностями. Но обитатели волшебного материка строго следовали устоявшимся традициями, а если верить традициям, участницы испытаний бросали жребий с самых древних времен. Прошу прощения. В большом мире существует принцип под названием закон Мёрфи. Это да. Кажется, так его суть можно описать следующим образом. Если что-то может пойти не так, скорее всего, оно пойдет не так. И маленькая ведьма вполне ожидаемо стала жертвой неприятной неожиданности. Да, некоторые из заданий, предложенных маленьким ведьмам, были довольно простыми. Синтезировать философский камень, дающий ответы на все вопросы материального мира, или добыть ус могучего кита, что странствует по вселенной. Или пройти сквозь время и отыскать путь в параллельную вселенную, чтобы найти гримуар, потерянный в Великой войне древних магов. И все в таком духе. Но нашей героине досталось невероятно трудное испытание — отыскать и вернуть вечное пламя. Возможно, уважаемая наставника даст напутствие своей ученице. Наставница маленькой ведьмы как раз пила чай со своими подругами. Она утешала маленькую ведьму. «Сама судьба назначила тебе стать великой ведьмой, поэтому и испытание твое труднее, чем у других. Ведь интереснее всего разгадывать загадки, которые еще никто не смог разгадать. Правда? Конечно. Когда вернешься, я устрою чаепитие в твою честь, и оно будет даже лучше, чем сегодняшнее, обещаю». Подруги-наставницы шептали ей на ухо: «Послушай, это чересчур. Вечное пламя появилось в заданиях, потому что тебе было лень придумывать темы для испытаний. Если бы оно в самом деле существовало, у нас уже давно был бы вечный двигатель. Придумай для нее что-нибудь другое. Например, пусть выведет теорию великого целого из теории единой электрической слабости». «Не беспокойтесь, наша жизнь полна лжи», — без зазрения совести сказала наставница. И потом
Это ведь не совсем ложь. Я знаю, что вечное пламя существует на какой-то пылающей звезде. Как она там называется? Забыла. Наставница обернулась к своей ученице, откашлялась и сказала: принимая во внимание, что тебе досталось более трудное испытание, у тебя будет в 3 раза больше времени, чем у остальных. Ха-ха, я держу за тебя кулачки. Том 2. Ночь в лесной глуши. Маленькая ведьма летела на своей метле при свете кроваво-зеленой луны. В астрологии кроваво-зеленый свет символизирует большие перемены, которые могут принести с собой как счастье, так и горе. На самом деле кроваво-зеленый свет – символ нефилимов, доминирующей расы той планеты. Нефилимы были детьми смертных и богов. Я так понимаю, про наш мир говорят, про Землю. Потому что в их жилах текла кровь зеленого цвета. Смесь красной крови смертных и золотой крови богов. А лунный свет оказался зеленым в силу стечения нескольких факторов: из-за физического состава Луны и удаленности от поверхности планеты, и плотности и особенностей атмосферы. Но вернемся к нашему рассказу. Маленькая ведьма летела на своей метле при свете кроваво-зеленой луны, как вдруг встретила девушку, которая назвалась предсказательницей судьб. «Я хочу стать фамильяром ведьмы», — сказала девушка. Маленькая ведьма давно задавалась вопросом, правда ли предсказатели умеют видеть будущее. Предсказательница объяснила маленькой ведьме принципы, что лежат в основе ее предсказаний. И вот что она поведала. В нашем мире звезды похожи на небесные нити, которые управляют жителями планеты, а в других мирах астрологии занимаются исследователи энергии солнечной эклиптики, лунной энергии спутников, энергии повелительницей разных планет и воли небес, энергии помех, что создаются далекими звездами, а также темной энергией черного космоса. Эти явления влияют на нашу планету, но их воздействие смягчаются великим небесным щитом. Именно поэтому в других мирах астрологи ставят перед собой куда более абстрактные задачи, нежели в нашем мире. Кстати, на других планетах истинные небесные тела называют повелителями, а иллюзорные химерами. И планету маленькой ведьмы тоже. Сознания, которые спускаются с небес, мы тоже именуем повелителями. Как правило, на планетах, где есть жизнь и разум, существует 7 повелителей, их еще называют 7. А на иллюзорных небесных телах повелителей может быть 2, 4 или всего 1. Возможно, на планете маленькой ведьмы есть только 1 повелитель. В таком случае химера скорее всего, представляет собой темное солнце. В сущности говоря, астрономы и астрологи оценивают влияние на планету небесного щита, вселенной, повелителей и химер, после чего делают выводы о направлении развития всего мира и отдельных личностей, его населяющих. Наша планета имеет настолько сильный небесный щит, что для точных предсказаний достаточно исследовать только его, а в мире предсказательницы и маленькой ведьмы предсказание требовало вывода куда более сложной формулы. После такого объяснения маленькой ведьме оставалось только восхититься познаниями предсказательницы. Теперь можно было вести разговор о том, чтобы предсказательница стала фамильяром маленькой ведьмы. Разве фамильяры это не всегда животные? Типа перевертыши всякие вот такие. Став ведьминым фамильяром, предсказательница получила бы часть ее волшебной силы, что помогло бы ей точнее предсказывать судьбу. Однако превращение в фамильяра могло иметь и неприятные последствия. Поэтому предугадать исход такой сделки было сложно. Да,
Именно на это и указывал кроваво-зеленый свет луны, большие и непредсказуемые перемены, которые могут принести с собой как счастье, так и горе. Мы не ушли от темы. Это, я так понимаю, мы не ушли от темы, это все говорит вот этот монолог, который повествует эту историю. «Прости, но я пока не настоящая ведьма, а поэтому не могу сделать тебя своим фамильяром», — сказала маленькая ведьма. «Я знаю и другой способ заключить договор с ведьмой», — ответила предсказательница. «Видимо, у меня не остается иного выбора». Той ночью, освещенной светом кроваво-зеленой луны, как раз проходил ночной праздник ведьм. Кстати, заметим, что ночной ведьмин праздник был древним запретным ритуалом. Говорят, что Говорят, в ночь праздника магическая сила ведьм достигает своего пика. Ведьмы устраивали тайную церемонию, приносили жертву и всю ночь жгли костры. На западной окрестности волшебного материка обычай был давно забыт, но в глубине лесной чащи он почему-то вновь возродился к жизни. В теории только великие ведьмы или личности, обладающие еще более высоким статусом, могли быть приглашены на эту церемонию и обладали правом приглашать других. В действительности решение об участии в празднике напрямую зависело от настроения или семейного положения ведьмы. Но вернемся к делу. Предсказательнице откуда-то было многое известно о ведьмах, хотя маленькая ведьма ничего не знала об этом обычае. В конце концов, они решили отправиться на ночной праздник, ведь маленькой ведьме нужно было отвлечься от тревоги, что она не сможет отыскать вечное пламя. Великие ведьмы танцевали вокруг костра и в свете кроваво-зеленой луны. Маленькая ведьма и предсказательница спрятались от света костра в тени деревьев, которая была гуще самых густых облаков. Нужно дождаться следующего дня после запретного праздника. Ведьмы уйдут и с первыми лучами солнца среди серых тлеющих углей будет гореть вечное пламя. Среди смертных, если смертный заберет его и совершит жертвоприношение, это будет равносильно заключению договора с ведьмой, сказала предсказательница. «Это верный способ?» — спросила маленькая ведьма. «Есть вероятность, что ведьма меня отвергнет, но ведьмы любят провидцев, и я не боюсь превратиться в ужасного монстра», — с воодушевлением сказала девушка. «Значит, это и есть вечное пламя?» — мрачно проговорила маленькая ведьма. «А если я просто заберу его с собой?» При свете кроваво-зеленой луны великие ведьмы запели одну из своих песен. «Представь, что весь мир театр ведьм, не стоит больше сожалеть, наш праздник окончен, что? Но длится сюжет, и каждый день будет праздником ведьм». Прячась в тени дерева, маленькая ведьма слушала песнь и почувствовала себя при этом крайне неловко. Нет, она вовсе не беспокоилась о том, что среди величайших ведьм на празднике могут быть и наставницы, и завучи ее колдовской школы, а то, что сама директриса, маленькая ведьма хорошо знала своих наставниц и видела, что на празднике нет никого из ее знакомых. Кстати, надо сказать, что в колдовской школе, где училась маленькая ведьма, была принята довольно свободная система наставничества, но на практике действовал возрастной рейтинг, и в свободное от уроков время ученицам разных наставниц разрешалось общаться друг с другом. Эта система восходит к древним обычаям западных ведьм. В свое время западные ведьмы не разрешали ученицам обмениваться ритуалами и заклинаниями. Именно этим объяснялся столь быстрый рост их влияния. Разумеется, школа, к которой относилась маленькая ведьма, наследовала традициями
наследовала традициям западных ведьм. И не думайте, будто мы сделали это отступление, потому что забыли вовремя ввести читателя в контекст повествования. Вернемся к нашему рассказу. Маленькая ведьма сказала предсказательнице: «Собери волю в кулак и действуй, раз тебе представился такой случай. Дождись рассвета и забери вечное пламя, а если тебе не повезет, ты превратишься в монстра. Я немедленно убью тебя, чтобы ты не страдала». В знак благодарности девушка подарила маленькой ведьме свой любимый хрустальный шар. Этот хрустальный шар радуется всем судьбам, что уже известны и что горюет обо всех бедах, но пока скрыт от нас. Если однажды ты окажешься на распутье, хрустальный шар укажет тебе верную дорогу. А на самом деле у этого хрустального шара тоже есть своя история. Том 3. В пути маленькая ведьма встретила отряд, который собрался убивать королей демонов. Маленькая ведьма решила присоединиться к отряду. Члены отряда сказали маленькой ведьме: «Чем больше королей демонов мы убьем, тем мощнее будет твоя сила». И это была чистая правда. И вот они встретили мимикрирующего короля демонов. С этого дня, после каждой охоты на короля демонов, маленькая ведьма делала запись в дневнике, который назвала «Записи о войне с королями демонов». Секунду. У меня такого нету. Да, у меня такого нету. Ну ладно. Так. В обитавшей хижине они обнаружили мимикрирующего короля демонов. Сначала никто не понял, что это демон. Его приняли за обычную плесень. Вдохнув споры плесени, один из членов отряда превратился в неказистого робота из старых времен. Маленькой ведьме он показался очень уродливым, не в пример алхимическим роботом. Другой в прекрасную девушку. Раньше этот человек был мужчиной, и поначалу маленькая ведьма заподозрила здесь включение некого обратного механизма дихогамии. А третий в пирата. Это при превращении маленькая ведьма ничем объяснить не могла. Через некоторое время у членов отряда начались некоторые трудности с самоидентификацией. Казалось бы, все трое принадлежали к одному биологическому виду, но почему-то превратились в совершенно разных существ. При этом трудности, которые они испытывали, были похожи. Маленькая ведьма поняла, что плесень... Тенра говорит: «Эй, Тенра, покемон тут радостная, экзамен сдала». Как будто джекпот сорвала. Да. Главное нижнее подчеркивание: Пелмен скучает. Твич молчит уж 50 минут. Джилтошек устроил тут дискотеку с пух-пух и пых-пых. Наталья и Анна обсасывают твои сказки, а Анна считает их сокровищем. Кат кусается и мяукает, будто коты на тусовке. Ну это такие, в общем, да. Тут веселуха и расслабон, как в субботнюю ночь у костра. Понял. Маленькая ведьма поняла, что плесень наделена сознанием и обладает способностью придавать живым существам, которые к ней приближаются, желаемый ими облик. Но маленькая ведьма была довольна своей внешностью, поэтому с ней никаких превращений не произошло. Тогда маленькая ведьма решила испытать свойство плесени. Она попробовала съесть кусочек плесени, и плесень оказалась съедобной. Никаких побочных эффектов маленькая ведьма не заметила. Возможно, несправедливо было называть это существо плесенью. С другой стороны, сыр с плесенью тоже вполне съедобен, поэтому маленькая ведьма решила и дальше использовать это название. Надо заметить, когда
Она отрезала кусочек плесени, грифы на остальной... Что? Грифы на остальной плесени мгновенно исчезли. Грифы, я так понимаю, надписи? Возможно, эта плесень обладает зачатками роевого сознания. Чтобы общаться с плесенью, маленькая ведьма решила сама превратиться в плесень и превратилась. Оказалось, плесень взаимодействует с помощью странных биологических сигналов, которые еще предстояло расшифровать. Однако, понаблюдав за этими сигналами, маленькая ведьма предположила, что роевое сознание плесени находится на куда более низком уровне развития, чем ей представлялось. В конце концов, плесень покончила с собой, и маленькой ведьме удалось расшифровать ее сигналы. Оказывается, при виде маленькой ведьмы, которая превратилась в такую же форму жизни, что у плесени началось расстройство самоидентификации и диссоциация личности. Она начала терзать себя философскими вопросами: кто я такая? Я это кто? Все-таки ее интеллект был выше, чем думала маленькая ведьма. Друзья маленькой ведьмы вернули себе прежний облик и рассказали ей, что плесень была вовсе не плесенью, а мимикрирующим королем демонов. Мимикрирующий король демонов тоже относился к классу королей демонов, но принадлежит к иному отряду, нежели обычный король демонов. Жаль, ведь маленькая ведьма хотела продолжить наблюдение за разумной плесенью и сделать еще несколько заметок. Позже ее отряд столкнулся с бурундуковым королем демонов. На этот раз товарищи успели предупредить ведьму, что перед ними тоже еще один из подвидов короля демонов. Бурундуковый король демонов относился к тому же классу и подклассу, что и обычный король демонов, но принадлежит к иному отряду. Бурундуковый король демонов выглядел очень агрессивным. Маленькая ведьма предположила, что столь агрессивное поведение может быть обусловлено периодом беременности или выкармливанием потомства. Однако, когда они проникли в логово бурундукового короля демонов, оказалось, что это самец, и он уже успел сожрать одного из членов отряда маленькой ведьмы. Оказалось, у бурундукового короля демонов просто очень скверный характер. Маленькая ведьма решила, что по возвращении непременно опубликует результаты своего исследования, чтобы предотвратить повторение этой трагедии. Его попробовали покормить Они попробовали покормить бурундукового короля демонов тыквенными семечками, но в результате потеряли еще одного члена отряда. По всей видимости, бурундуковый король демонов предпочитал мясную пищу. Последний член отряда обратился в бегство. Он заключил, что неминуемо станет следующей жертвой бурундукового короля демонов, хотя это предположение следовало из слишком смелого обобщения, основанного на невероятных выводах. Наконец, маленькая ведьма заманила бурундукового короля демона в ловушку с помощью отборного кабаньего мяса. Оказалось, благодаря своему меху и жиру, бурундуковый король демонов не боится огня и холода. Хотя и маленькая ведьма не проводила вивисекцию, было очевидно, что бурундуковый король демонов умеет дышать под водой. Наконец, она уничтожила бурундукового короля демонов, создав вокруг него вакуумную среду. Очевидно, бурундуковый король демонов не был наделен анаэробными свойствами. Короли демонов могут выглядеть непобедимо, но у каждого из них есть свои слабости, даже у алхимических существ. Наконец, маленькой ведьме предстояло столкнуться с
обыкновенным королем демонов, то есть с большим королем демонов из отряда приматов, чей вид назывался люди. Это да. Что-то у нас стримчик затянулся, а мы еще не досчитали. Том 4. Вот здесь очень длинные. Последний тома коротенький. Ладно, дочитаем. Том 4. Третий такой большой был. Том 4. Маленькая ведьма отыскала большого короля демонов, думаю, вы помните, чем большой король демонов убивает? Нет, побеждает... Чем? Не помню. Побеждает ведьма. Побеждает ведьма. Тем сильнее она становится. Значит, сейчас маленькая ведьма была уже очень и очень сильна и могла в 2 счета расправиться с большим королем демонов. Ты что, собираешься так запросто убить человекоподобное существо, наделенное сознанием? В отчаянии закричал король демонов. Именно так. На самом деле я не хотела причинять тебе вреда, ответила маленькая ведьма. Я помню, что цель моего путешествия — отыскать вечное пламя. А изучение королей демонов и охота на них — это всего лишь способ накопить силу. Итак, маленькая ведьма пустила в ход. Знаете, я не разбираюсь в разных там заклинаниях и колдовстве, поэтому понятия не имею, что именно она пустила в ход. Но большой и сильный король демонов оказался связан и доставлен в ближайший город. Маленькая ведьма была ученицей западных ведьм, проходившей экзаменационное испытание. Естественно, при себе у нее был документ, удостоверяющий личность. С этим документом она могла пользоваться полной свободой передвижения по многочисленным землям смертных. Более того, подделать такой документ было крайне сложно, и эта деталь исключает клишированные сюжетные повороты в нашей истории. Явление ведьмы с большим королем монстров поставила мэра города, кстати сказать, государства, на территории которого оказалась маленькая ведьма, представляла собой свободную конфедерацию. И если мы говорим, что в городе был мэр, это само собой исключает правление наследственной аристократии. В затруднительное положение, поскольку мэр попросту не знала, как следует поступать с большим королем демонов. Вы ведь понимаете, что доминирующей расой той планеты были нефилимы, дети богов и людей, и большой король демонов как раз принадлежал к классу королей демонов. Виду людей и расе нефилимов. Мы уже говорили, что нефилимы были доминирующей расой на планете. Само собой, силами они намного превосходили простых смертных. И раз мы сказали, что они были детьми людей и богов, значит, на той планете были и боги. Вернемся к нашей истории. Нефилимы пользовались защитой определенного юридического иммунитета. Если они погубили менее 5 человек, их не судили по законам простых смертных, а выдавали на родину. А вся вина большого короля демонов состояла в том, что он похитил и съел несколько тысяч кабанов и кур. Словом, вся история превращалась в вопрос политики и дипломатии. Конечно, мэр могла перекинуть ответственность на западных ведьм, но тем самым она нанесла бы оскорбление власти ведьм на всем континенте. Кроме того, мэр города и маленькая ведьма были подругами. Мэр не стала бы принимать решение, которое могло навредить сообществу ведьм. После долгих дипломатических переговоров и примирительных процедур, взвесив все за и против, большой король демонов согласился что спрашивать за обиду следует именно того, кто эту обиду нанес, а стало быть, месть его должна затрагивать только маленькую ведьму. Но он не мог победить маленькую ведьму, поэтому решил забыть всю эту историю.
Вы еще помните про хрустальный шар? Видите, маленькая ведьма одолела врагов и не знала, что делать дальше. Пришло время попросить хрустального шара подсказку. Том 5. Это Том. В хрустальном шаре появилось знакомое лицо. Говорит наставница по колдовному искусству. Время испытаний истекло. Квалификационный экзамен провален. Беда. Том 6. Маленькая ведьма поспешила вернуться к наставнице. Она хотела спросить, почему наставница решила окончить экзамен, почему не позволила ей стать настоящей ведьмой. Ей хотелось вшвырнуть чем-нибудь о пол. Конечно, она бы выбрала для этого не бьющуюся вещь, которую могла бы поднять. И ни в коем случае не любимую чашку наставницы, если бы того требовало обстоятельства, но она готова была швырнуть о пол вторую любимую чашку, чтобы подчеркнуть серьезность происходящего. Вторую любимую чашку она купила сама себе. Это был не подарок. К подаркам от друзей маленькая ведьма относилась так же серьезно, как и к самим друзьям. Подарок она бы ни за что бы не стала швырять о пол. Октавия вернулась. Она вас ждет. При виде своей наставницы только эти слова и сумела вымолвить маленькая ведьма. Ярость, которую она пестовала, лелеялась и взращивала я уже не могу. Выходка, которую она тщательно планировала и столько раз внутри себя отрепетировала, все исчезло в одно мгновение. Октавия была подругой маленькой ведьмы и подругой легендарной старой ведьмы. Родной дом Октавии был разрушен, но не имея смелости дать отпор угнетениям, она решила отправиться в вечные скитания. Она повидала много миров и рассказала маленькой ведьме истории о небесах, что лежат над небом. Вселенная скоро погибнет. Давно она прошла пик своего развития и в ближайшем будущем покатится под откос, говорила Октавия, сидя на залитой солнцем террасе и наливая чай себе и маленькой ведьме в ее любимую чашку. Маленькая ведьма схватила стул и села. Мы не ожидали, что ты вернешься, даже если успеем вынести твой стул на террасу. Ты ведь сейчас сидишь на стуле старой ведьмы. Многие звезды во Вселенной уже погасли, сказала Октавия. И я не знаю, сколько осталось времени, поэтому решила вернуться и повидаться с вами. Выходит, наставницы и другие члены комиссии досрочно завершили все экзамены, потому что ты вернулась и сказала им о скорой гибели Вселенной? Спросила маленькая ведьма. Возможно, ведь теперь все в мире лишалось смысла. Тебе больше не нужно становиться настоящей ведьмой. Тогда я больше не буду обижаться на свою наставницу, сказала маленькая ведьма. Вместо этого ты будешь обижаться на меня за то, что я лишила тебя возможности стать настоящей ведьмой? Спросила О. Я обижусь, если ты снова уйдешь и не вернешься, Тенра сказала говорит, ведьма. Значится, тут в чате заправляет банда Кусня. Все трещат, как чайки на пирсе, над твоими сказками. Говорю тебе, они просто на весь мир кричат, что огонь. Зайка вернулась, Бисквит тоже тут, а Джилтошек все някает. Анна и Наталья пробуют угнаться за Бурундуковым королем демонов. В общем, веселуха полная. Армия мечты строится, и плесень свирепствует.
«Я обижусь, если ты снова уйдешь и не вернешься», — сказала маленькая ведьма. «А пока я пойду и принесу тебе твой стул». «Не надо, я посижу на стуле старой ведьмы. Все равно она давно не встает с постели». «Нет, ее стул — это ее стул, а твой — это твой», — серьезно излагала маленькая ведьма свою теорию. Стул принадлежит человеку, и даже если человека здесь самого нет, его воспоминания продолжают сидеть на стуле вместо него, так что путаница со стульями недопустима. Октавия только беспомощно улыбнулась. «Понимаете, ваш стул помнит все извилины вашей задницы. Это нельзя нарушать, прям беда. Шелдон такой фигни не потерпел бы, на самом деле, поэтому понять можно». Она чувствовала вину за то, что лишила маленькую ведьму возможности стать настоящей ведьмой, а потому решила открыть маленькой ведьме один секрет. Она сказала: «Вечное пламя в самом деле существует. Ты найдешь его». Том 7. Захваченная океаном времени маленькая ведьма пронеслась через вереницу водоворотов причин и следствий, миновала множество нитей, сплетенных на стакане судьбы, и многое пропустила. Даже церемония прощания с великой ведьмой, которой маленькая ведьма так восхищалась, тихо прошла без ее участия. Но маленькая ведьма прошла через всевозможные испытания, превозмогая многие трудности, и наконец пристала перед старой ведьмой. На самом деле маленькой ведьме казалось, что ее история не представляет особого интереса. Она не понимала, зачем столь пространно описывать ее приключения. В конце концов, самая важная часть истории — чаепитие ведьм, и та цель, к которой она стремилась. Самое главное она увидела еще в начале пути, в черном точном мешок с углем небе, или в пещере ведьм. Или в пещере, ведь всем известно, что между небом и пещерой нет никакой разницы. Которая боролась с наступающей отовсюду тьмой. Едва заметно мерцала единственная звезда. Когда Вселенная погрузилась в кромешную тьму, и все звезды, включая те, что именовались солнцами, одна за другой погасли, было решено назвать ее Скорпионом. А маленькая ведьма припоминала, что ведьмы рассказывали эту историю за чаем, но понимала только одно название — Скорпион, а больше ничего. Словом, маленькая ведьма предстала перед старой ведьмой, которая и была Скорпионом. К тому времени пламя ее ослабело и еле тлело. Маленькая ведьма взяла ее за руку. Рука старой ведьмы больше напоминала хрупкую сухую ветку. Маленькая ведьма подумала, что старая ведьма когда-то тоже была маленькой, и руки ее были такими же белыми и нежными, как руки маленькой ведьмы. Она изящно приподняла чашку с блюдца, творила магию и освещала своим огнем множество миров. Маленькая ведьма сказала: «Никто не хочет, чтобы огонь погас, но мы здесь бессильны. На прошлом прощании ты тоже была там. Ведьмы говорили, что со временем бессмертные ведьмы многое теряют. Им становится безразлична жизнь, смерть, любовь и ненависть. Но их слова были обычной ложью, призванный утешить ведьм, которым пришлось уйти раньше. На самом деле, в мире, погрузившемся во тьму и отчаяние, ведьмы будут еще более дорожить даже самым слабым огнем, тусклым светом и тенями, которые отбрасывает этот огонь. Ты
Ты всегда говорила, что тебе не сравниться с нами, но я видела, что среди нас ты самая милая и сильная ведьма. Ты всегда говорила, что тебе нечего оставить потомкам, но ты оставила нам бесчисленные миры своих историй. Пусть пройдет еще 100 или 1000 лет, пусть настанет конец света, о котором так тревожится ведьма-астролог. Пусть все бессмертные ведьмы умрут, но слабый свет, что сияет в созданных тобою малых мирах, никогда не угаснет. Да, ты самая могущественная из всех ведьм. Ты намного сильнее нас. Я скучаю по тебе. Прощай. Старая ведьма ничего не ответила, ведь от нее осталась одна пустая оболочка, ничем не отличающаяся от множества других пустых оболочек, которые маленькая ведьма видела во время своего путешествия, и состав ее был почти таким же. От других оболочек ее отличало лишь слабое пламя, что еще теплилось у нее внутри. Маленькая ведьма взяла огонь, на котором сгорела старая ведьма, и отправилась в обратный путь. Вот и вся история. Но приключения маленькой ведьмы продолжаются, ведь она твердо решила обойти с огнем старой ведьмы всю вселенную и осветить в ней каждый уголок времени. Все. Сколько? 2,5 часа. 2,5 часа, но мы закончили все книги, абсолютно все книги, которые у нас были полностью открыты. У нас остались еще некоторые книги, но мы еще не нашли, не открыли их до конца. Вот. Так что мы молодцы, мы хорошие умнички. Прикольно. Так листаем. Вот. На этом все. На этом конец. Я хотел после стрима еще пройти, попробовать бездну или театр, но что-то я как будто бы не могу. Мы это сделаем в отдельном стриме. Что? Что я нажал? Куда я попал? Это вход в театр, серьезно? Внезапно. Ну ладно. Так, давайте я вам поменяю лейаут. Желточек 17к лайков, спасибо большое. Нуна 8000 лайков, спасибо. Отец 2600 лайков, спасибо. Бисквит 1800 лайков и 800 лайков Анамика. Спасибо большое всем за лайки. На этом стримчик заканчивается. Я возвращаю основные сцены. Вот так. Вот. Это концовка. Давайте я сейчас сделаю количество суммаризации до 20. Вы напишите пару сообщений, и суммаризация зачитает. Вот. Сейчас он зачитает, и я буду прощаться с вами. Читай, собака. Тенра говорит. Тенра, тут такое дельце желтошек, и Нуна целую вечеринку устроили. Скоку-скоку, на каждом шагу. Скоку-скоку. И кусь. Анна Тацери. Пратека, Мика, шутит про стул, у которого травма от попы. Желтошек просит, чтобы я някнул по-братски, и жалуется, что в ТЭТ лайки не тапались. Наталья шлет всем кусь перед выходом. Настроение у банды, как у котов на рыбалке. Все понятно. Ладно, на этом стримчик по чтению заканчивается. Отмучились. Всем большое спасибо за лайки, подписки и подарки. И самое главное, спасибо, что провели это время со мной. Это тяжелое время. Лично для меня это прям тяжелое время в плане... немножко расскажу. Из-за того, что у меня вот вся эта фигня с дислексией, мне трудно вот это читать. И на прошлом стриме по чтению или на позапрошлом были какие-то приколы. Я думаю, надо найти их. Включил этот стрим, я слушал, и я так кринжевал. Мне было так отвратительно это слушать. Почему у меня чат мазохистов, я не понимаю. Но если вы такие, ничего с вами не поделать. Большое спасибо, что даете мне поблажки и скидки на то, как я это делаю. Но я правда стараюсь. Спасибо вам большое за это. Все. Всем большое спасибо. Всем пока. И как всегда на прощание. Все.
Я ухожу. Чатик БДСМщиков. Да. Ну что, ухожу. Всем пока-пока. YouTube, Twitch и Трова. Вам отдельное пока-пока.